기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 저희들 오늘 또 한 자리에 모아주시고 주님의 말씀을 상고하도록 인도하여 주셔서 감사합니다. Спасибо, Господь, что Ты ведешь нас, что мы сегодня собрались в одном месте здесь, для того, чтобы вместе разбирать с Тобой Писание. 주님의 말씀을 잊지 않도록 마음에 새겨 주시옵소서. И пусть эти слова, Господь, останутся в наших сердцах, не забываются. 그 말씀에 순종함으로써 하나님의 영광을 드러내는 삶을 살아가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. И дай благодать Твою в нашей жизни, чтобы мы, соблюдая Слово Твое, могли тем самым являть славу Твою. 오늘 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시옵소서. И действуй, Господь, сегодня, в этот час, Духом Святым Божьим. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 И во имя 그리스도의 искупившего нас и 이름으로 воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 고린도전서 15장입니다. 15 глава, 1 Коринфянам. 고린도전서 15장 1 Коринфянам, глава 15, 1절부터 с 1 стиха 10절입니다. по 10, по 11절입니다. 11 стихи. С 1 по 11. Читаем. Напоминаю вам, братья, Евангелие, которое я благовествовал вам, которое вы приняли, в котором и утвердились, которым спасаетесь, если преподанное удерживаете так, как я благовествовал вам, если только нечетно уверовали. Ибо я первоначально преподал вам, что и сам принял, то есть, что Христос умер за грехи наши по Писанию, и что Он погребен был, и что воскрес в третий день по Писанию, и что явился Кифе, потом 12, потом явился более нежели 500 братьев в одно время, из которых большая часть становились живых, а некоторые и почили. Потом явился Иакову, также всем апостолам, а после всех явился и мне, как некоему извергу. Ибо я наименьший из апостолов и недостоин называться апостолом, потому что гнал Церковь Божию. Но благодатью Божию есть то, что есть, и благодать Его во мне не была тщетна. Но я более всех их потрудился, не я, впрочем, а благодать Божия, которая со мной. Итак, я ли, они ли, мы так проповедуем, и вы так уверовали. 예. 고린도전서 15장에는 예수님의 부활에 대해서 자세히 기록되어 있습니다. В 15 главе 1 Коринфянам подробно описывается о воскресении Иисуса Христа. 그래서 고린도전서 15장을 보통 교회 가운데서 부활장이다 이렇게 말하고 И в церкви 있습니다. обычно про 15 главу 1 Коринфянам говорят о том, что это глава о воскресении. 성경에 명백하게 우리가 기억할 수 있는 장들이 있잖아요. Вот есть такие главы Библии, которые мы можем четко запомнить. 여기 고린도전서 13장 그러면 우리가 흔히 사랑에 대한 장이잖아요. Про 13 главу 1 Коринфянам мы обычно говорим, что это глава о любви. 그 다음에 히브리서 11장 그러면 보통 믿음의 장이다 이렇게 Затем 말합니다. послание к евреям 11 глава говорит, что это глава о вере. 우리가 뭐 보통 그렇게 알고 있는 장들이 사실은 성경에서 매우 중요한 내용을 담고 매우 중요한 장입니다. И эти главы, которые мы обычно знаем, да, что означают, на самом деле они представляют очень, имеют важное значение в Библии. 성경이 다 중요하지만 Конечно, вся Библия важна. 우리가 보통 교회에서 알고 있는 일반적인 내용들이 가장 중요한 거예요. Но вот те вот обычные, да, вот универсальные содержания, которые мы все знаем в Библии, да, они как раз являются очень важными. 근데 우리는 본성적으로 Но по натуре своей 예수님의 부활 혹은 뭐 사랑 혹은 죽음 이런 얘기를 들으면 자기가 다 아는 것처럼 생각하고 가볍게 듣기가 아주 쉽거든요. вот когда говорится, да, допустим, в церкви о любви, об Иисусе Христе, да, о Его смерти, мы обычно воспринимаем как легкомыслие немножко, как бы зная, что мы, дескать, знаем все содержание очень хорошо. 근데 사실은
но ведь фактически 성경에서 가장 중요한 내용이에요. они содержат наиважнейшие смыслы в Библии. 그래서 특히 우리 고린도전서 15장도 성경에서 매우 중요한 장입니다. Поэтому важнейшая глава как раз 15 в Библии. 모든 말씀이 다 진리이고 중요하지만 Все слова – это истина, они все важны. 성경에 기록되었어도 기록된 말씀의 무게는 각각 다릅니다. И хоть они все написаны в Библии, но все равно вот вес, да, вот эта тяжесть, да, она все равно различается. 더 중요한 Тяжесть 말도 слова. 있고 덜 중요한 말도 있는 То 거예요. есть есть более важные слова, есть менее важные. 근데 여기는 굉장히 중요한 Но 말이에요. вот эта глава 그래서 наиважнейшая. 여기 고린도전서 15장은 Поэтому 1 Коринфян 15 глава, 어렵지 않습니다. она несложная, да? 거의 어렵지 않기 때문에 почти несложная. 순서대로 쭉 읽어가면은 Поэтому если по порядку будем читать, 예수 그리스도 부활이 우리의 부활과 직접 연결되어 있다는 것을 발견하게 될 тогда мы 것입니다. обнаружим, что воскресение Иисуса Христа непосредственно связано с нашим воскресением. 그래서 기독교 신앙의 특징을 얘기하라고 하면 И если сказать об особенностях христианской веры, 부활 신앙이다 이렇게 말해도 틀리지 않아요. 부활 신앙. вы не ошибетесь, если скажете, что эта вера основана на воскресении. 뭐 우리가 흔히 Мы обычно 뭐 계시된 신앙이라 그러잖아요. мы говорим, 계시. что это открытое или откровение, это вера основана на откровении, также, 하나님이 직접 우리에게 알려주신 거다 그 말이에요. 이 네. 우리의 믿음은. что наша вера, она основана на том, как Бог нам непосредственно сам сказал. Да? 그리고 또 다른 말로 откровение Божие, 하면은 откровение. 기록된 이 하나님의 말씀이 우리의 일상 생활 속에서 체험이 된다, 경험이 된다. 그래서 체험 신앙 이렇게 얘기할 수 И 있어요. также, поскольку то, что мы читаем, вот эта вера, мы испытываем в своей жизни, поэтому можем сказать, что христианская вера основана на личном опыте переживаний. 그래서 예수님과 관련해서는 부활 신앙이다. А в связи с Иисусом Христом мы можем говорить, что вера у нас основана на воскресении. 계시 신앙, 체험 신앙, 부활 신앙 Вера 그러면 основана на откровении, на опыте, также на откровении и на воскресении. 이게 우리 믿음의 특징을 드러내는 Тем 표현들입니다. самым вот этими выражениями мы показываем особенности нашей христианской 여기 веры. 이제 1절을 보면은요. И поэтому первый стих. 이제 복음 너희에게 전한 복음을 너희로 알게 하겠다 그랬어요. Павел говорит о том, что он хочет напомнить нам, да, о Евангелии, которым благовествовал он нам. 그들이 회개하고 복음을 믿었고 교회에 참여하고 있지만 Вот они покаялись, уверовали в Евангелие и являются членами церкви. 그들이 믿는 바 복음의 성격을 구체적으로 알고 있지 못하기 때문에 Но поскольку они вот, да, тут четко не знают, да, вот во что они веруют конкретно, 너희로 다시 알게 한다는 и 겁니다. поэтому Павел хочет напомнить еще 그래서 раз. 우리가 무엇을 믿는가 정확하게 구체적으로 알 필요가 И 있어요. поэтому нам стоит четко, да, и конкретно знать, во что мы веруем. 성경은 여러 가지 관점에서 우리가 믿는 바를 설명을 하고 있는 겁니다. Библия, конечно, с разных точек зрения объясняет нам о нашей вере, во что мы веруем. 지금 고린도 교회 성도들은 이미 복음을 듣고 믿은 상태예요. А вот верующие коринфяне, они уже уверовали в Евангелие, да, они сейчас являются верующими. 구원 받았다로 끝나고 있었을 가능성이 아주 커요. И была большая вероятность того, что они завершили только на том, что они получили спасение и все. 그러니까 구원에 대해서 정확하게 구체적으로 더 알지를 못하고 있는 То 거예요. есть, получается, они более конкретно или так более четко, они еще не знают о 그래서 спасении 사도 своем. 바울은 Поэтому Павел 내가 전한 복음은 говорит, 주님께로부터 직접 받은 것이다. 지금 이렇게 он 얘기하고 говорит, 있는 что вот то 겁니다. Евангелие, которое я благовествовал вам, я, говорит, принял сам непосредственно от Господа. 우리가 믿는 복음은 И вы. И поэтому Евангелие, в котором мы веруем, 우리가 직접 받지는 хоть и 않았지만은 мы непосредственно не получили 근원이 от Господа, 하나님께로부터 우리가 받은 복음입니다. но на самом деле вот у нас основа, да, нашей благой вести, она связана с тем, что принято вообще от Господа. 그래서 자 복음을 믿은 사람의 특징이 뭐예요? Вот особенность людей, принявших, уверовавших в благую весть, в чем? 3절에 보면은 В 3 стихе. 내가 받은 것을 먼저 너희에게 전하였다 То есть 그랬잖아요. то, что первоначально я принял, да, как сам принял, потом вам преподал. 복음은 내게만 머물러 있는 것이 아닙니다. Поэтому благая весть, она не останавливается только на мне. 반드시
여기 보면은 Как мы здесь читаем, непременно 바울이 내가 받은 것을 너희에게 전했다 그랬거든요. Павел подчеркивает, что вот как я сам принял, я вам преподал. 이게 구원자의 특징이에요. Это особенность спасенного человека. 그러니까 복음 내가 구원을 받았는데 복음을 전하고자 하는 마음이 없다. Вот я получил спасение, да, но нет желания проповедовать дальше Евангелие. 그건 구원받지 않은 사람 마음이에요. Но это сердце не спасенного 그럴 수가 없어요. человека. 그럴 수가 Потому что 없어요. это невозможно. 어때요, 여러분? 구원받고 나서 Как насчет вас? Вот вы получили спасение. 내가 얻은 이 구원의 말씀을 입을 벌려서 말하고 싶은 Было ли у вас 소망이 있잖아요. 욕구가 있잖아요. 그죠? желание, да, вот то слово, которое вы приняли, вот хочется же донести другому человеку. 실제로 이렇게 체험이 되는 거예요. То есть это реально на практике все должно 근데 быть. 나는 그런 경험이 없다. А когда я говорю, что у меня такого опыта 그러니까 нет, 뭐 많이 전했느냐, 적게 전했느냐, 입으로 말했느냐, 안 했느냐를 떠나서 вот тут не говорится о том, да, много ты проповедовал, мало ли, устами проповедовал или нет, не в этом суть. 최소한 Минимум хотя бы. 복음을 전하고자 하는 마음이 있다. Желание у меня есть проповедовать Евангелие, 맞죠? благовествовать. Правильно, 맞죠? да? Желание 이건 есть. 경험되는 거예요. 내 마음을 내가 왜 모르겠어요. Ну, это мы все переживали через это, прошли. Да? 이것은- Каждый человек знает о своем сердце. 이거는 구원 전에 내게 없던 성품이거든요. Вот это 없던 качество, 것이거든요. да, вот это, не было этого качества до получения спасения. 그러니까 내적으로 나에게 변화가 생긴 거예요. И получается, внутренне, да, у меня уже произошли изменения. 그 중에 하나가 복음 전하는 것으로 또렷하게 드러난다 그 И одно 말이에요. изменение, да, четко проявляется через желание 그래서 благовествовать. 사도 바울은 제일 먼저 밝힌 И 것이 потом Павел прежде всего открывает нам, 자기가 전하는 복음은 주님께로부터 내가 직접 받은 것이다. что то Евангелие, которое он проповедует, да, он сам непосредственно получил, принял от 자, Господа. 이게 단순한 문제가 아니에요. И это непростой вопрос, 자, 주님께로부터 받은 것만을 전했던 거예요. что он проповедовал или благовествовал только то, что принял сам от Господа. 주님이 계시해 준 것만을 전했죠. То есть он проповедует только то, что Господь открывал ему. 우리도 복음을 전할 때 이 사실에 주의해야 И поэтому 됩니다. мы должны обращать внимание на этот факт, когда мы благовествуем. 갈라디아서 여기 Оставьте 잡아두시고 закладку Галатам, 갈라디아서 1장 11절 12절 1 глава, 11-12 стихи. 1장 11절 12절 1 глава, 11-12 стихи. Возвещаю. Возвещаю вам, братья, что Евангелие, которое я благовествовал, не есть человеческое, ибо я принял его и научился не от человека, но через откровение Иисуса Христа. 바울은 자기가 전한 복음이 사람의 뜻을 따라서 된 것이 아니다고 То есть 했습니다. Павел говорит, да, что не по воле человеческой он возвещает эту благую весть. 사람에게 받은 것도 아니고 배운 것도 И 아니고 он не принял от людей и не научился от человека, 오직 예수 그리스도 계시로 말미암았다. но только через откровение Иисуса Христа. 우리가 믿는 получил. 바 복음의 근원은 하늘에 있었던 겁니다. Поэтому основа благой вести, в которую мы верим, она находится на небесах. 그래서 Она- 바울은 계시를 통해서 복음을 알게 된 거예요. Поэтому через откровение Павел узнал о Евангелии. 이걸 사람들에게 가는 곳마다 전한 것이지 Вот об этом он благовествовал, говорил, где бы он ни был. 자기의 어떤 지식이나 학문을 가지고 전한 것이 아니었다 이렇게 돼 있잖아요. И сказано, что он проповедовал, не основывался на своих каких-то знаниях или на каких-то на эрудиции своей. 우리가 복음 전할 때도 마찬가지예요. Поэтому, когда мы благовествуем, то же самое. 무슨 특별한 것을 전하려고 노력하지 마세요. Не будем стараться, да, что-то вот особое там кому-то донести. Там, 그러면 специфическое. 어려워지는 И 거예요. тогда мы только усложняем себе 그냥 жизнь. 성경에 기록된 단순한 사실들을 전하는 거예요. 복음 전한다는 거는. Благовествовать это означает, вы доносите только простые факты, описанные в Библии. 그래서 우리가 전도하는 메시지 자체가 기록된 말씀이라는 울타리 안에 있어야 되는 И 겁니다. поэтому послание, вот, которое мы доносим, да, оно должно ограничиваться вот только тем, что написано. 구원받은 사람에게 침례를 베풀고 성찬을 하라고 명령하신 분이 주님이잖아요. Именно Господь заповедовал, да, спасенному человеку, да, креститься, а потом участвовать в причастии. 이것도 마찬가지예요. 주님께 직접 명령을 받은 겁니다. Это то же самое получается. Мы непосредственно от Господа приняли это повеление. 교리적으로 어떤 상상을 통해서 깊은 묵상을 통해서 그런 것들을 가르쳤던 게 명령했던 게 아니다 그 То 말이에요. есть нам не заповедано через какие-то вот доктринальные
доктринальные какие-то учения, через размышления. Там. 이러니까 우리의 믿음이요 Поэтому наша вера 단순하고 하나 쉬운 простая. 거예요. 그리고 분명한 거예요. простая, легкая и четкая и ясная. 주님이 성찬을 하라 그랬으니까 그거 하면 되는 거고 Если Господь повелевал проводить причастие, значит мы это соблюдаем. 이게 세상과 다른 И 겁니다. в этом отличаемся от мира. 고린도전서 11장 보시면요. Посмотрите 11 главу 1 Коринфянам. 사도 바울은 성찬을 하면서 동일한 얘기를 하는 거예요. 11장 Потому что насчет 23절. причастия Павел говорит те же самые слова. 11 глава 1 Коринфянам. Видите? 23절입니다. 23 стих. 고린도전서 11장 23절. 23 стих. Ибо Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь 예, Иисус 거기까지요. достаточно. 내가 너희에게 전한 것은 즉 복음을 내가 너희에게 전했는데 Вот я вам проповедовал Евангелие. 이거 내가 만들어낸 것이 아니고 내 지식이 아니다 그 Это 말이에요. не я придумал, это не мои знания. Вот о чем речь. 내가 받은 것을 가지고 말했다는 То есть 거예요. вот что я принял, то и передал. 죽게 받았다. То есть от Господа самого принял. 그래서 근데요 Но 세상은 창작을 말합니다. 창작 만들어내는 것. но вот этот мир говорит о том, ну, о творении говорится, да, вот то, что создано. 근데 그리스도인들은 계시를 말하는 거예요. Но христиане говорят об откровении. 왜 세상 사람들이 복음을 믿지 않느냐? Вот почему мирские люди не могут уверовать в Евангелие? 가만히 살펴보면 여러 가지 이유가 있는데 Если внимательно посмотреть, да, причин много. 그 중에 하나가 Вот одна из причин, 복음이 너무 단순한 거예요. что Евангелие слишком простое, кажется, для них. Простое. 복음이 너무 단순하게 보이니까 이 복음에다가 무언가를 더해서 혼잡하게 만드는 경향이 있거든요. От того, что им кажется, что благая весть слишком проста, да, вот у них есть такая тенденция что-то добавить, да, и потом вообще запутать. 예수 그리스도의 복음을 믿을 때에 구원받는다. Когда мы верим в Евангелие, да, об Иисусе Христе, получаем спасение. 굉장히 Да, 단순하잖아요. очень же просто. 그래서 성경은 뭐라 И 그러냐면은 поэтому Библия что говорит? 전도에 미련한 것으로 믿는 자들을 구원하신다 Что 그랬죠. Бог спасает верующих юродством проповеди, 근데 да? 왜 유로스토라는 말이 Почему используется это 미련하다는 слово? 말이 있는 Юродство 거예요? на самом деле что означает глупость. Почему нужно было 십자가 глупость? 복음을 듣고 믿을 때 구원을 받는다는 것이 너무 쉽고 То есть 단순하거든요. для них это воспринимается как слишком просто, да, слишком кратко. Это что, когда мы веруем в Евангелие о кресте, получаем спасение. 그래서 구원을 못 받는 거예요. Вот поэтому люди не могут получить 그냥 спасение. 단순하고 쉬운 것을 그대로 받아들이면 될 일을 Вместо того, чтобы, да, как есть принимать, вот пусть это простая истина, да, краткая. 너무 그게 단순해서 그럼 얼마나 복잡하게 말해야 되죠? Ну тогда насколько сложно надо им передавать, говорить, чтобы они уверовали. 학문적으로 То есть с научной точки зрения, как бы. 여러분 근데 생각을 Ну 해보세요. вот давайте подумаем. 하나님의 뜻은 Ведь воля Божья, 디모데전서 2장에 как 1 Тимофея во 2 главе, 하나님은 모든 사람이 구원을 받으며 진리를 아는 데 이르기를 원하시느니라 Бог желает, 그랬어요. чтобы все люди, да, познали истину, то есть достигли познания истины, да, и получили спасение. 자, 모든 사람이 구원받는 게 하나님의 뜻이라면 Если воля Божья заключается в том, чтобы все люди получили спасение, 세상에 얼마나 다양한 사람들이 있어요. а сколько разных людей в этом мире живет? 잘 배운 사람, 못 배운 사람, Образованные, 부자, необразованные, 가난한 богатые, 사람, бедные, 아이들, 어른들. дети взрослые. 그러니까 그 다양한 사람들이 복음을 믿으려면 복음은 И поэтому 어린 애도 듣고 믿을 수 있어야 되고 쉬워야 돼요. 듣고 이해할 만큼 쉬워야 되고 나이든 할머니가 들어도 아주 쉬워야만 되는 거예요. Поэтому, 단순하고. чтобы все люди, все категории людей могли принять Евангелие, значит, вот эта благая весть должна быть очень простой, доступной. 만약에 краткой. 그렇지 않으면 А в противном случае, 구원받는 게 어려워지는 거잖아요. тогда будет людям сложно получить спасение. 어려운 기준을 정해놓고 구원받기를 원한다 그러면 말이 안 되는 Если 거예요. нас сложную планку установят, да и скажут, что вы должны уверовать в Евангелие, ну это абсурд. 그래서 아주 쉽고 단순하게 복음은 поэтому 쉽고 단순해요. Очень просто, очень кратко нужно доносить Евангелие. 그 И все. 듣는 사람들이 복잡하게 생각해서 그러는 거죠. Дело в том, что вот слушатели как раз, они хотят усложнить. 그러니까 거기다가 자꾸 더하고 빼고 하는 일이 생기는 Вот 거예요. из-за этого что-то добавляют, что-то убавляют. 자, 구원을 받으려면 Чтобы получить спасение,
자기들만이 아는 어떤 신령한 지식이 있어야 된다. Что якобы они должны иметь только какую-то особую духовную истину, знание, вот тогда ты получишь спасение. 영지주의죠, Ну, 영지주의. это агностики так делали. 단순한 복음을 Простую истину, 굉장히 그 Евангелие простое, они 뭐 어떤 신령한 지식으로 변화시켜놨죠. какие-то вот приукрасить, изменить, как будто это 더한 거잖아요, 더한 духовно, 거. какое-то особое зрение, то есть как бы знание, и тем самым они, получается, добавляют. 예수님 말씀처럼 회개하고 복음을 믿으라 그러면 될 건데 Вот достаточно того, как Иисус говорил, покайтесь и уверуйте Евангелие. 아니야 율법 또 Нет. 지켜야 돼 또 더해놓는 Да, 거예요. еще добавляли, что нет, надо еще законы соблюдать, 혹은 선행도 더해놔요. либо еще добрые дела совершать, добавляют опять. 그냥 회개하고 그랬는데 Если написано 심심하잖아요, 그죠? покайтесь, да, что-то скучновато просто от слова покайтесь. 철저하게 회개해야 И 돼. поэтому нужно тщательно покаяться до упада. 그게 뭐예요, 전부 다? Это о чем все говорит? 쉽고 단순한 복음을 Благую 어렵게 만드는 거예요. 짐을 지워주는 거예요. простое 짐을 Евангелие, 지워주는 да, 거. вот они усложняют, тем самым они вот это бремя. 항상 그런 얘기를 하면은 결국 여러분 생각을 해보세요. И когда речь идет об этом, да, вот сами подумайте, 얼마나 철저하게 회개해야 돼요. 얼마나 насколько тщательно 뭐 하잖아요. нужно 아무런 기준이 покаяться. 없잖아요. А на основе чего, и когда нет никакого основания? Как? 착한 일을 얼마나 많이 해야 되는 Либо 거예요. сколько добрых дел надо 아무 совершать? 기준도 없어요. А никаких нет оснований вот для этого мерила, критериев. 그렇잖아요. Так ведь? 그러니까 오히려 그런 것들이 훨씬 비논리적인 얘기입니다. Наоборот, все это, да, относится как бы нерациональному, как бы нелогическому 그게 사실은 비논리적인 얘기예요. изложению, да, вот это вот. 근데 Там нет логики. 예수님과 사도들이 말한 대로 전하면은요 너무 단순하고 명료 분명해지는 거예요. Но если проповедовать, как это делал Иисус Христос или апостолы, да, вот эта евангелизация будет очень простой. 그러니까 그냥 자기들이 만들어내는 거죠. 새로운 Получается, 것들을 찾고. люди придумывают что-то новое. 복음이 단순하게 보이니까 그러는 거예요. Это от того, что вот Евангелие кажется слишком простой. 단순해야 모두가 구원받을 수 А 있다니까요. вот как раз должно быть все просто, да, и тогда, чтобы все люди получили 5살 спасение. 아이가 구원받은 거를 제가 봤는데 Я вот и видел, как 5-летний ребенок получил спасение. 5살 아이 수준이 어느 정도겠어요. Какой уровень может быть у 5-летнего ребенка, да? До какой 나이 степени? 많은 할머니가 Либо очень пожилая 글자도 모르는데 бабушка, даже неграмотная. 구원받은 거 제가 봤거든요. Я видел, как она получила спасение. 복잡하면 어떻게 А если 믿어요? бы сложно бы преподали, как бы они уверовали? 자, 그래서 쉽게 поэтому 복음 очень 말씀 попроще 전하는 게 옳은 거예요. Благовествовать, проповедовать, это будет правильно. 어떤 사람은요 복음 전하고 나니까 복음이 너무 심심하대요. Вот кому-то благовествовали, да, и он потом послушал и сказал, что-то немножко скучновато, 그럼 говорит. 소금을 막 잔뜩 집어넣을까요? А что тут много посолить надо, 짭짤하게? да, чтобы там 아니 солено 설탕 집어서 было. 달달하게 할까요? Либо сахару туда кинуть, чтобы было сладко все. 여러분 분명하게 알아야 되는 Мы 거는 должны четко знать о следующем. 주님이 계시한 복음은 쉽고 단순하고 분명하게 돼 있다는 거예요. Евангелие, явленное Господом, да, оно очень открытое Господом, очень простое. 사람들은요 자꾸 легкое. 거기다가 뭘 더해보고 만들어서 치장을 해보려고 하는 А люди 거예요. хотят все украшать, добавить что-то 그게 побольше. 하나님의 말씀을 혼잡하게 만드는 И тем 거예요. самым они усложняют Слово Божие, запутывают. 근데 이런 사람들이 훨씬 많다는 것이 성경의 И 가르침입니다. Библия учит нас, что вот таких людей намного больше. 고린도후서 2장 17절. 2 Коринфянам 2.17. 2 Коринфянам 2.17. 2장 17절입니다. Давайте читать 17 стих. «Ибо мы не повреждаем Слово Божие, как многие, но проповедуем истину, как от Бога, пред Богом во Христе». 자, 여기 보면은 이제 놀라운 거는요. Что удивительно здесь. 수다한 사람들이 하나님의 말씀을 혼잡하게 한다는 거. Как, 수다한 получается, 사람들. многие люди повреждают Слово Божие. Многие люди. 하나님께 받은 것처럼 그냥 순전하게 하질 않는다는 거예요. Вместо того, чтобы вот то, что приняли от Господа, и просто донести. 근데 Так не 바울은 делают. 우리는 받은 대로 말한다고 Но 이야기하잖아요. Павел же говорит, то, что приняли, мы проповедуем. 그래서 복음의 일꾼은요. Поэтому служители благой вести 하나님께 받은 것처럼 있는 그대로 전하는 거예요. как будто приняли все от Господа, как есть, так и проповедуют. 그래서 방금 거기에 하나님께 받은 것 Вот как, 같이 밑줄 딱 그어놓은 거예요. подчеркните, как от Бога. 그래서
받은 내용을 그대로 전하는 겁니다. Проповедуем искренне, как от Бога. 내가 거기다가 뭘 더하거나 빼거나 할 필요 없어요. Незачем мне от себя что-то добавлять, что-то 그래요. убавлять. 그렇게 해야지만 И только так. 복음의 열매를 맺게 되는 И 거예요. будут плоды тогда благовестия. 그러니까 하나님께 나아갈 때는요. То есть, когда мы идем к Богу, 출애굽기 20장에 как в 보면은 Исходе 20 главе, 계단을 만들지도 말고 не надо строить какие-то ступеньки, 하나님께 직접 나아갈 수 있도록 сооружать 해놓은 거예요. ступеньки, а нужно прямо идти, напрямую идти к Богу, без всяких ступенек. 성전에 쓰이는 돌 있잖아요. Вот эти камни, которые использовали при строительстве храма, 성전 안에서 정소리 나면 안 되는 и 겁니다. нельзя, чтобы вот слышали, как 쪼는 거, 깨는 거 안 되는 거예요. чтобы касался этих камней вот этот тесак, да, чтобы не слышался этот 그래서 звук. 이해하도록 설명은 필요해요. То есть для понятия, человек, чтобы мог понять, объяснение требуется. 그런데 그 순간조차도 하나님의 말씀을 넘어서지 않도록 조심해야 됩니다. Но и в такие моменты нужно быть осторожным, чтобы не мудрствовали сверх написанного. 그리고 사람의 말은 겨와 같은 거예요. Но слова человеческие, они как прах, разметаемый ветром. 하나님의 말씀은 알갱이에요. Но Слово 밀알갱이. Божие – это пшеница, зерно. 그래서 생명을 딱 가지고 있거든요. Там есть жизнь в этом слове. 예레미야 성경 23장 Давайте откроем 보시면 книгу Иеремии, 23 глава. 예레미야 성경 23장 23 Иеремии, 예레미야 성경 23장 28절에서 29절 28-29 стихи. 23 глава, стихи 28-29. Пророк, который видел сон, пусть и рассказывает его как сон, а у которого мое слово, тот пусть говорит слово мое верно. Что общего у мякины с чистым зерном, говорит Господь. Слово мое не подобно ли огню, говорит Господь, и не подобно ли молоту, разбивающему скалу. 구약 시대에는 하나님께서 여러 가지 이적을 통해서 하나님을 증거하셨습니다. В ветхозаветное время Господь через разные чудеса свидетельствовал о том, что Он Бог. 그래서 선지자들이 꿈을 꾸거나 어떤 환상을 보거나 하나님의 뜻을 알았던 거예요. И через это они узнавали Слово Божие, то есть когда пророкам снились сны, либо видели видения какие-то. 근데 그 어떤 것보다도 Но более всего, чем это все, 하나님의 말씀, именно Слово Божие, 하나님께 받은 하나님의 말씀을 성실하게 전하는 것이 훨씬 더 중요한 거예요. принято от Бога, да, когда ты искренне, да, добросовестно это доносишь, это намного важнее. 그러니까 꿈에서 얻은 것은 결하고 있습니다. А если 껍질이에요. как сон, да, рассказывать его как сон, то он будет 근데 подобен 하나님의 말씀은 мякине. 밀이에요. Но Слово Божие сравнивается с чистым зерном. 그래서 29절에 И в 보면은 29-м. 내 말이 불 같지 아니하냐, Слово мое не подобно ли 반석을 огню, 쳐서 부서뜨리는 방망이 같지 и не 아니하냐. подобно ли молоту, разбивающему скалу. 완고한 죄인의 마음을 녹이고 부숴버리는 거예요. 하나님의 말씀이 선포가 될 때는. Когда проповедуется Слово Божие, оно может коснуться вот этого ожесточенного сердца упрямого человека, и буквально это сердце растает. 자기 지식이나 말 재주로 그 복음 전하면은 아무 역사가 안 나타나요. 듣기는 Никакого 좋을지 몰라도. действия не будет Божьего, да, может быть приятно слушать, когда человек проповедует, основываясь на своих знаниях каких-то, на своем ораторском искусстве. 우리는 그냥 А мы же просто, 기록된 바 как написано, 주님이 이렇게 말씀하셨다. что Господь так говорит, 거기 그 성경에 기록된 말을 전하면 되는 и 거예요. доносим написанное слово Библии. Вот это достаточно. 그것이 복음 전하는 사람이 할 일이지. Вот чем должен заниматься проповедующий слово. 거기에 무언가를 자꾸 더해 놓으면은요. А когда без конца будем что-то добавлять к этому, 논리적일 수도 있고 아름다울 수도 있지만은 может быть, логически будет выглядеть красиво, 근데 역사는 없어요. но действия не будет. 하나님은 말씀을 통해서 역사를 А 하십니다. Бог же 성령께서는 действует, то есть Дух Святой действует через Слово. 받은 그대로 전하는 것. Как приняли, так и 이게 доносим. 중요한 기준입니다. Это 중요한 기준. важный мерило, важный критерий. 그래서 예수님도 그 모범을 이 땅에 오셔서 보여주신 거예요. Также Иисус, придя на эту землю, показал пример этого. 하나님께서 하신 말씀 그대로 사람들에게 전했던 겁니다. То, что Бог говорил ему, как есть, доносил людям. 요한복음 12장 Иоанна 50절 12:50. От Иоанна 12:50.
같이 읽어보겠습니다. И я знаю, что заповедь Его есть жизнь вечная. И так, что я говорю, говорю, как сказал мне Отец. 여기도 마찬가지죠. 어디 있어? 아버지께서 나에게 말씀하신 그대로 이룬다 이렇게 돼 있습니다. То, как сказал мне Отец, и я говорю, как есть. 그러니까 복음 전할 때도 поэтому, 성경에 기록된 그대로 말해주면 돼요. 같이 함께 읽어보고 같이 생각해보면 아주 쉬워지는 거예요. поэтому, когда благовествуем, да, мы вовлекаем слушателя, что вместе, как есть, как написано, он читал и это удостоверялся. И так будет легче доноситься благовестие. 우리 한 군데만 더 Давайте еще 찾아봅시다. одно место найдем. 에스겔 3장 11절 И книга 보시면 Иезекииля 3.11. Иезекииль 3.11. (3장 11절입니다) 11 стих 3 главы Иезекииля. Читаем. Встань и пойди к переселенным сынам народа твоего, и говори к ним, и скажи им, так говорит Господь Бог, будут ли они слушать или не будут. 자, 여기서 하나 외우기 쉽지요? Ну, просто думаю, что так легко выучить. 주 여호와의 말씀이 이러하시다 А вот 하라. эту фразу «Так говорит Господь Бог». Вот это легко выучить. 쉽죠? Легко, да? 이렇게 하라 그 말이에요. Значит, и мы должны так 우리가 делать. 그러니까 복음 전할 때도 이렇게 해야 되는 겁니다. Вот это мы должны соблюдать при благовестии. 이게 하나님의 명령이에요. 주 여호와의 말씀에 이러하시다 Это 하라. просто повеление Бога. Скажи так. Так говорит Господь Бог. 우리는 Скажи им. 성경에 이렇게 기록되었다. Или в Библии вот так написано, мы говорим. 하나님께서 이렇게 말씀하셨다. Бог так сказал. 하나님 말씀이 이렇다라고 얘기하면 되는 거예요. Этого достаточно сказать, что вот слова Божьи такие. 근데 듣든지 아니 듣든지 그건 듣는 사람들 책임이에요. Будут ли они слушать или нет, да? То есть теперь ответственность несут сами слушатели. 그래서 바울이 전한 복음은 주님께로부터 직접 받은 것이라는 것 첫 И поэтому 번째는. благую весть, которую проповедовал Павел, он непосредственно слышал от Господа. 그리고 복음을 헛되이 믿지 않았으면 구원을 받는다는 거예요. И если не напрасно человек, да, уверовал, он получает спасение. 거기 우리 고린도전서 15장 2절에 그렇게 돼 Это 있잖아요. написано в 1 Коринфянам 15 главе 12, во втором стихе. 중간쯤에 헛되이 믿지 아니하였으면 내가 전한 그 말을 굳게 지키고 헛되이 믿지 않았으면 Если только не тщетно уверовали, 이로 말미암아 구원을 얻으리라. тогда и спасаются. 그래서 복음을 믿음으로써 구원받는 겁니다. То есть мы получаем спасение через веру в Евангелие. 구원은 복음을 믿음으로 구원받는 거예요. Поэтому нужно обязательно веровать в благую 그래서 весть. 우리가 믿음으로 그러잖아. И мы 믿음으로. часто говорим верою. 믿음으로 구원 얻는다. Верою получаем 자, спасение. 근데 제가 늘 강조하지만은 Но хоть я часто подчеркиваю, 믿음으로 구원받는 거 틀림없는 진리인데 абсолютно истина, что да, верой получаем спасение. 내가 믿음으로 구원 받았다는 것을 어떻게 아느냐? А как я буду знать, что через веру я получил спасение? Уверовав. 사람들은 ведь люди- 내가 진실로 구원받았는가 확인하고 싶어 해요. Людям хочется удостовериться, да, действительно ли они получили 그런데 спасение. 제일 먼저 해야 되는 게 И 뭐예요? поэтому прежде всего, что они должны делать? 성경에 계시된 복음을 믿었느냐가 1번. На первом месте, я уверовал ли в Евангелие, как написано в Библии, 보통 открыто в Библии, 러시아 교회 같은 경우는 в российских церквах обычно. 거의 대부분 거기에 있어서 틀리진 않는 것 Мне 같더라고요. кажется, все вот правильно говорят в этом 자, плане. 근데 두 번째 확인해야 될 건 Теперь 뭐예요? второе, что мы должны проверить. 그로 말미암아서 Хорошо, тогда таким образом, 어떤 행위, 어떤 какие 결과가 дела, 드러났느냐. какие результаты у тебя после этого? 열매로 보아 그들을 안다는 것은 자연 법칙이지만 영적인 법칙이기도 해요. Это закон природы, да, по плодам их узнаете, и в то же время это закон природы. 구원은 믿음으로 받지만 То есть закон этот духовный. 구원은 믿음으로 받지만은 Спасение получаем через веру, 구원의 진실성 여부는 행위로 판단하는 겁니다. но действительно ли это истина спасения или нет, мы можем судить по делам нашим. 행위가 분명하게 그 믿음을 증거해야 되는 Именно 거예요. дела и поступки даже четко свидетельствовать, да, о нашей вере. 그러니까 우리 러시아의 그 유감인과 불행은 뭐냐면 К сожалению или к несчастью, в России 복음을 люди 믿는데 веруют в Евангелие,
행위로 증거가 안 된다는 Но 거예요. не часто доказывается делами, поступками. 이거는 개신교 교회도 그렇고 Это касается всех протестантских 뭐 церквей. 다른 것은 뭐 말할 필요도 Но про 없고요. другие вещи говорить нечего. 그러니까 믿는다는 사람은 많아요. 구원 받았다고 말은 하는데 Многие люди говорят, что они уверовали, получили 그 спасение. 삶을 이렇게 Но 들여다보면 когда заглянем в их жизнь, 열매가 없잖아요. нет плодов. 변화된 삶이 없어요. Отсутствует жизнь измененная. 자, 마음의 변화가 생기고 А вот нужно, чтобы изменения уже в сердце были. 그러니까 당연히 И поэтому, естественно, 행동이 변화가 되고 입술의 말이 달라지는 거예요. должны быть изменения в поступках, делах, и слова уст уже должны меняться. 사람과 세상을 보는 눈이 달라지는 거고 И взгляд на человека, на этот мир тоже должен уже отличаться. 그리고 양심도 새로워지는 Также 거거든요. и совесть наша должна обновиться. 이해되셨죠? понятно, да? 그러니까 이게 전 인격적인 И 변화예요. поэтому можно говорить тут о вселичностном изменении, чтобы 지식의 변화가 생기고 когда изменения в знаниях идут, 우리 정서적인 변화도 있고 изменения в наших чувствах, 그리고 эмоциях, 내 의지도 바뀌고 также моя воля уже 내 양심도 меняется, 바뀌는 и совесть 거거든요. меняется ведь. 이런 것이 어떻게 드러나지 И 않겠어요? это же будет явно видно. 아, 가을이 되니까 А вот наступила осень, 사과가 и 점점 더 빨개지잖아요. яблоки краснеют на деревьях все больше. 그거 눈으로 볼 수 있는 И 것처럼요. то так же, как можем это глазами узреть. 거듭난 사람의 삶이라는 것은 눈으로 목격 가능합니다, 실제로. И то же самое, жизнь рожденного свыше человека, она как раз свидетельствует, 내 что он 믿음은 내 спасен. 안에만 있어요. Нет, вера моя только во мне. 그거는 착각이고 속는 Но 것이고요. это заблуждение, ты самообманом занимаешься. 반드시 Непременно вера твоя 변화된 삶이 뒤따르게 будет 돼 있습니다. открыта другим людям. жизнь 변화된 삶이 измененная. 없다면 아닌 거예요. А если нет измененной жизни, то как можно говорить о спасении? 그 변화되게 살지 않으면은 Если человек не живет уже другой жизнью, 양심의 가책이 뒤따라와요. 갈등이 все 생겨요. равно совесть 그리스도인은. не будет давать покоя, да, со христианину, да, он будет постоянно переживать, мучиться. 성경을 한참 동안 안 읽었어요. Вот долгое время человек не читал Библию, 근데 마음이 아무렇지도 않아요. но ничего в душе не происходит, 기도 생활 либо молитвенную жизнь не ведет, 하지 않았어요. вообще не ведет это. 한 달 지났어요. Уже месяц прошел, 2달 지났어요. уже 2 месяца, 마음에 아무 갈등이 но 없다고요. никаких противоречий нет в душе, 마음에 눌리는 게 да, 없다고요. ничего не давит в душе. 그게 어떻게 거듭난 Как 사람이에요? можно говорить о 그럴 수 рожденном 없어요. свыше человека? Это невозможно. 그건 불가능인 거 Это 불가능. невозможно просто. 우리가 하루 생활만 놓고 봐도 Вот даже если взять призму, посмотреть на ежедневную жизнь одну, да, один день, 아주 작은 것에도 그리스도인은 매우 민감해요. даже какой-то мелочи, да, христиане очень чувствительные ведь. 말 한마디 해놓고도 그것 때문에 양심 괴로워요. 그 Часто бывает 그리스도인이에요. так у христиан, да, одно слово сказали, а потом совесть не дает покоя. 내가 이 말을 괜히 Ну, 했다. зря 안 하는 게 сказал. 좋았을 Ну, 것이다. 뭐 нельзя 등등. было. 당연히 Не надо- 그렇게 되는 거예요. не надо было 그게 говорить это 그리스도인의 слово. 마음이에요. 얼마나 Это 민감한데요. естественная реакция христианина, настолько она чувствительна. 근데 그런 것들을 그런 것이 없이 그리스도인이라고 어떻게 말을 하냐고. И без всего этого, как можно говорить, что ты христианин? 그래서 그런 것들을 경험하면서 То есть вот это все испытывая на себе, 내가 거듭난 사람이 틀림이 없구나 하고 또 도리어 하나님께 감사할 수도 мы 있는 приводим к 거예요. выводу, что я точно спасенный человек, и наоборот, можем благодарить Бога, 그래서 Господа. 복음을 헛되이 믿지 않으면 구원을 받는다. То есть если нечетно вы уверовали, вы получаете спасение. 근데 보세요. 헛되이 믿는다라는 말 한번 생각해 Вот 보세요. обратите слово на слово «тщетна вера». 복음을 믿는데 헛되이 믿는 사람도 있다는 얘기죠. Если говорится о том, что человек верует в Евангелие, но тщетно, да? 그 말은 무슨 말이에요? 구원 안 받았다 그 말입니다. Это говорит 헛되이 о 믿었다는 том, что 거는. он, если тщетно, значит, он не спасенный, не получил спасения. 그래서 주님이 우리에게 전해준 그 순수한 복음을 믿음으로 То 구원받습니다. есть мы получаем спасение через вот это чистое Евангелие, которое было передано нам от Господа. 마가복음 16장. От Марка 16 глава, от Марка 16, 마가복음 16장 15절 16절. 15-16 стихи. (16장 15절 16 глава, 16절) стихи 15-16. И сказал им, сказал им: идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. Кто будет веровать и креститься, спасен будет, а кто не будет веровать, осужден будет. 여기 보시면은
Вот здесь смотрите. 온 천하에 다니면서 만민에게 복음을 Идите по 전파하라. всему миру, проповедуйте Евангелие всей твари. 그리스도인은 자기가 있는 그 자리가 복음을 전하는 자리입니다. 어디든지 간에. Где бы он ни был христиан, вот его место, где он сейчас стоит, это место для благовестия. 내가 직장에 갔어요. Вот я на работе нахожусь. 그거 돈 버는 장소라만 생각하면 큰일 납니다. И нельзя ни в коем случае думать о том, что это место для заработка только. 첫 번째가 뭐예요? На первом месте что должно быть? 여기가 내가 복음을 전하는 자리인 거예요. Вот это место есть, я должен благовествовать. 자, 복음을 전하는 자리라고 생각하면 Если я буду так рассуждать, что это место для благовестия, 말과 행동을 то я 주의하겠죠. буду осторожен в своих словах, поступках, 자기에 맡겨진 일도 충성되이 하고 очень 정직하게 добросовестно, 하겠죠. честно относиться к порученному мне делу. Так ведь? 그러니까 내가 있는 그 자리가 복음 전하는 자리인 거예요. Поэтому это место, где я нахожусь, и есть место для благовестия. 어떤 모임에 갔어요. Вот я оказался в каком-то собрании. 그 자리가 뭐 하는 자리라고요? А это что за место должно быть? 복음을 전하는 Для 자리라는 생각을 첫 번째로 해야 благовестия. 되는 Первым 거예요. должен думать, это место для благовестия. 그래서 정확하게 그래야 목적과 방향을 갖게 되는 А вот, 겁니다. если будем четки в этом, да, тогда у нас будет и направление, и цель ясно. 그래서 만민에게 복음을 전파하라. Проповедуйте всем народам. 만민에게라는 말은요 구별이 없는 거잖아요. То есть, получается, если все народам, это значит или миру, нет никакого различия, кому мы должны, 무신론자든지 хоть это атеисты, 혹은 이슬람 신자든지 либо мусульмане. 누구가 됐든지 간에 복음을 전하라는 То 거예요. есть, кто бы ни были, нужно благовествовать им. 근데 믿고 세례를 받는 사람은 구원을 얻을 것이요 А кто 그랬잖아요. будет веровать и креститься, спасен будет. 믿지 않는 자는 정죄를 А кто не 얻으리라. будет веровать, осужден будет. 결국 구원의 복음을 믿느냐 믿지 않느냐에 따라서 운명이 결정이 되는 В 겁니다. итоге, да, 인생. наша судьба или жизнь решается от того, как человек уверовал в Евангелие или нет. 근데 이제 여기 성경에서 얘기한 대로 전해야 되는 И 거예요. нужно, конечно, как написано, говорить о Библии, доносить. 마가복음은 Евангелие от Марка. 때가 찼고 하나님 나라가 가까웠으니 회개하고 복음을 믿으라 그랬잖아요. Приблизится Царство Небесное, покайтесь и уверьте Евангелие. 복음을 전하려면은 А чтобы благовествовать, 뭐가 있어야 돼요? что должно быть? 회개. Покаяние. 그럼 회개를 위해서는 뭘 얘기해야 되는 А для 거예요? покаяния о чем нужно говорить? 죄에 대해서 충분하게 얘기를 해야 되는 Сполна нужно 거예요. рассказать о грехе. 죄에 대해서 충분히 얘기하지 않으면서 А когда сполна не рассказывает, не объясняет о грехе, 성경적인 죄가 무엇인가에 대해서 얘기를 하지 않으면서 Не говоря. 복음만 전한다? что такое грех в библейском понимании, да, переходит сразу на благовестие, 그거는 구원받은 척하는 거지 구원받은 건 это просто 아니에요. тогда 그런 거는. делается вид, что человек получил спасение тем самым, но на самом деле не получил спасение. 영접기도 대표적으로 Или вот молитва покаяния, молитва 구원받은 척하는 призыва. 거지 그거 구원 Это 아니에요. то же самое, это делается вид, как будто люди получают спасение, но это не спасение. 영접기도로 구원받을 수 있는 사람은 정말 드물어요. Действительно, крайне редко, чтобы через молитву призыва, да, человек получил спасение. 완전히 준비된 사람 아니면 구원받기 Да? 어렵습니다. Он должен 거의 быть 못 полностью 받아요. внутренне подготовлен, тогда получит спасение. Иначе не получит. 기도에 죄에 대한 어떤 깊은 성찰이 어디가 있어요? Есть там глубокое обозрение греха, да, вот это молитвы призыва. Нет же 없잖아요. ведь? Нет. 그냥 죄인이라고 한 줄 외우는 것밖에 뭐가 одно 있어요? предложение повторяешь, что ты грешник и все, а больше ничего нет. 그건 하나의 그 Это 인스턴트 своеобразная, 음식에 불과한 это 거예요. быстрорастворимая какая-то пища. 그래서 그런 방식으로는 안 됩니다. Таким образом нельзя 그러니까 доносить. 회개하고 복음을 믿으려면은요, А чтобы покаяться, верить в Евангелие, 내가 왜 회개를 해야 되는지 알아야 될 거 человек 아니에요. должен понять, почему он должен каяться. 무엇을 회개해야 될지 알아야 И 될 о 거 чем 아니에요. должен каяться, должен знать. Так? 그래서 죄에 대한 충분한 설명이 필요하기 Поэтому 때문에 очень сполна, подробно нужно объяснить о грехе. 저희도 집회 Поэтому мы во время семинаров 그 한 하루를 죄 почти целый 얘기하는데 день, да, посвящаем греху, рассказывая о 시간을 грехе. 드리잖아요. Для этого посвящаем время достаточно. 그거 대충 넘어가면 안 돼요. Нельзя вот легкомысленно просто небрежно проходить мимо 전도 этого. 집회를 하는데 구원의 역사가 안 나타나는 여러 가지 이유 중에 한 가지가 뭐냐면 Вот как раз одна из причин, почему во время библейского семинара человек не может получить спасение. 보통 사람들이 죄인이라는 거 다 안다고 가볍게 생각을 해버리는 Потому что 거예요. обычно люди, да, они все легкомысленно относятся к вопросу греха, считают, что все люди грешники. 그거 간단하게 얘기하고요. И вот кратко расскажут об этом 복음 딱 얘기한단 и 말이에요. говорят о Евангелии сразу. 미안하지만 Извините, но 이게 역사가 없어요. не 안 будет 믿어져요. никакого действия. Человек не сможет уверовать. 왜? Почему?
죄에 대해서 충분히 말하지 않았기 Потому что достаточно 때문이거든요. не говорилось о 그래서요. грехе. Поэтому 전도 집회뿐만 아니라 우리가 전도를 개인적으로 할 때는 касается не только библейского семинара, но когда мы лично благовествуем 죄에 대해서 кому-то, 자세하게 구체적으로 얘기를 해줘야 돼요. нужно очень подробно, да, конкретно рассказать о грехе людям. 그렇게 하지 않으면 구원은 Если этого не 없습니다. делать, спасения не ожидаем. 그게 성경의 방식이에요. Это точка зрения Библии. 자, 그 다음에 Затем, 복음을 믿을 때에 약속의 성령이 오시잖아요. когда мы уверуем в Евангелие, да, приходит обетованный Дух Святой, да? 에베소서 1장 13절 다 암송하시죠. Наизусть вы знаете, наверное, Ефесянам 1:13. 진리의 말씀, Как 곧 познали слово 구원의 истины, 복음을 듣고 믿을 слово. 때에 성령으로 인쳤다 Для 그랬잖아요. спасения мы уверовали, мы запечатлены Духом Святым. 성령으로 인을 친다 그 말은 И быть запечатленным Духом Святым, это означает, 하나님의 소유가 되었다는 что ты 뜻이거든요. уже, это знак того, что ты принадлежишь уже Богу. 성령이 일종의 도장과 같은 거예요. И 하나님의 поэтому 도장. Дух Святой это своеобразно Божья 그래서 печать. 복음을 믿을 때 내 안에 성령이 오시는 거고 Когда я 하나님의 소유가 уверую 되는 в 겁니다. Евангелие, приходит Дух Святой, да, все, я уже принадлежу Богу. 그리고 복음을 믿을 때 하나님의 아들로 태어나는 То 거예요. есть, когда мы верим в Евангелие, мы рождаемся как дети, сыны Божьи. 고린도전서 4장 15절. 1 Коринфянам 4:15. 1 Коринфянам 4:15. 5 стих, да? 4장 15절. 15 стих 4 главы. Ибо хотя у вас тысячи наставников во Христе, но немного отцов, я родил вас во Христе Иисусе благовествованием. 그리스도 안에서 1만 스승이 있다. 그런데 아비는 많지 않다 그랬죠. Хотя у вас тысячи наставников во Христе, но немного отцов. 그러니까 설교하는 사람 많고 성경 가르치는 사람 많다 그 말이에요. То есть это означает, что много проповедующих, да, наставников в Писании, 근데 아비는 많지 않다. но вот отцов немного. 그러니까 아비는 뭐예요? 태어나게 하는 거예요. 태어나게. А отец что делает? Помогает родиться. 그리스도 예수 안에서 복음으로써 내가 너희를 낳았다 그랬잖아요. Павел говорит, я родил вас во Христе Иисусе благовествованием. 거듭나게 하는 말씀을 전할 수 없으면 전도자가 아니에요. Если человек не может, да, донести слово для рождения свыше, тогда это не проповедник. 그렇지만은 그리스도 안에서 1만 스승 노릇 한다고 말, 선생 Но 노릇 할 тем 수 не 있다는 менее, 말이에요. он играет как такую роль, как один из тысячи наставников. Делает вид, что он 근데 учитель, 낳지는 못해요. но родить почему-то не может. Учит, но родить не может. 이게 큰 불행 Наверное, это 아니겠어요? большое несчастье. 낳지 못하는 사람 많거든요. 낳지 못하는 목사들 Много таких 많거든요. пасторов, которые не могут родить. 이것이 얼마나 И насколько это 중요한 문제인가를 모르는 거예요. 지금. серьезнейший важный вопрос, просто не осознают. 바울은 И Павел 그리스도 예수 안에서 복음으로써 내가 너희를 낳았다, 너희를 거듭나게 했다 그 말이거든요. когда он говорит, что я родил вас во Христе, это означает, я сделал так, чтобы вы родились свыше. 자, 그래서 복음을 헛되이 믿는 사람은 구원을 얻지 Кто тщетно 못합니다. верует в благую весть, так и не получает спасения. 성경에요. В Библии 헛된 믿음이라는 말도 있어요. вот есть 헛된 믿음. такая тщетная пустая вера. 그다음에 두 번째는요. И во-вторых, 파선된 믿음도 있다 그랬어요. вера, 파선된 믿음. потерпевшая кораблекрушение. 디모데전서 1장에. 1 Тимофея, 1 главе. 그다음에 생명이 없는 믿음도 있다 И есть 그랬어요. такая вера, где нет жизни. 그다음에 거짓된 믿음도 있다 И есть еще 그랬어요. ложная вера. 믿음도 여러 То 가지입니다. есть мы видим 내용을 разные веры, 살펴보면 да, если посмотреть по содержанию, по сути, они разные. 그것은 веры. 참된 믿음이 아니기 때문에 구원 얻지 못합니다. Это не истина, не вера, поэтому человек не может получить спасение. 이것을 은혜를 헛되이 받는 거예요. Это 이게. получается, человек тщетно принял благодать 그래서 Божью. 헛되이 믿는 사람들입니다. На самом деле тщетно уверовавший. 헛되이 믿으면 종교적일 수는 있어요. 신앙적으로 보일 수는 있어요. Ну, если вот тщетно уверует, да, он может бы показать религиозный вид, как бы он верующий 근데 человек. 생명이 없어요. Но, 생명. правда, жизни там нет. 생명의 특징이 뭐예요? Ведь особенность жизни в чем? 생명은 자라는 특징이 있습니다. Если есть жизнь, там нужно расти. Раз, 그런데 это 그런데요. особенность. 헛된 А 믿음은요. когда тщетная вера, 외적으로 신앙적인 것 같은데 внешне кажется, что там все духовно, есть вера, все. 진보를 볼 수가 없어요. Но вот 진보를. прогресса невозможно увидеть. 아이가 Если 태어났는데 ребенок родился, 시간 되면은 со временем он 몸을 뒤집어야 должен 되잖아요. переворачиваться уже, 기어 다녀야 되고 ползать, 일어나야 되고 вставать уже. 그 걸어 다녀야 А 되고 потом 달려 다닐 수 ходить и 있어야 бегать, да, 되잖아요. должен уметь.
이렇게 분명하게 진보가 드러나는 겁니다. Ну, вот так 생명이라는 и 것은. жизнь, да, значит, она должна сопровождаться вот этим явным прогрессом. 그 다음에 또 한 가지는 А еще одно. 복음을 깨달은 날이 있어요. 날. Вот есть день, когда человек уяснил вот эту благую весть, да, он 그 понял. 날을 기억하느냐 기억하지 못하느냐 그걸 말하는 게 아닙니다. Здесь не говорится о том, что ты должен помнить этот день или не помнить. 골로새서 1장 6절에 Колоссянам 1.6 помнить. 이 복음이 너희에게 이름에 Ну, когда благая весть пришла к вам, 너희가 참으로 믿고 하나님의 은혜를 깨달은 날부터라고 되어 с того дня, 있습니다. когда вы уверовали в Евангелие, да, уяснили там что-то. 그리고 너희 중에서 같이 온 천하에서도 잘하는도다. 읽어볼까? 골로새서 1장 Давайте 6절 найдем. 찾아봅시다. Не фантазировать. 1 Колоссянам, то есть послание Колоссянам, 1장 1 глава, 6절입니다. 6 стих. Читаем. которая пребывает у вас, как и во всем мире, и приносит плод, и возрастает, как и между вами, с того дня, как вы услышали и познали благодать Божию в истине. 자, 이게 그리스도인이에요. Вот кто такой христианин. 복음이 이르르니까 복음을 들었어요. Услышал благую весть. 그리고 하나님의 은혜, 예수 그리스도를 통해서 우리를 구속해 주신 그 하나님의 은혜와 사랑을 깨닫게 되는 거죠. И познал благодать, да, и любовь Божию, благодать и любовь Божию в истине через Иисуса Христа. 그 순간부터 И с этого момента 성장이라는 게 있는 거예요. 성장. есть уже рост. 그 열매를 맺게 돼 있다 그 말이에요. Естественно, будет приносить плоды. 이거는 구원받은 사람에게서 경험이 되는 부분이에요. 경험. Вот это спасенный человек переживает, да, это опыт уже его 이거 личный. 수시로 경험됩니다. 한 번 경험하고 끝나는 게 아니에요. Этот опыт не однажды, да, не неоднократный, а постоянно он испытывает. 어떤 문제에 대해서 Вот, что касается какого-то вопроса, 자기가 대응하는 것들을 보면서 глядя, как он реагирует на все это, 내가 틀림없이 구원받은 사람이구나라고 경험하게 돼요. он испытает на себе, что он точно спасенный человек. 어찌됐든 복음을 깨달은 때가 있다, 날이 И так 있다. есть день, когда ты познал благую весть. 그리고 복음을 깨달을 때부터, 복음을 믿을 때부터 И с того момента, как ты уверовал, как ты познал эту 여러분, благую весть, 처음부터 확신을 가지고 있는 겁니다. вот с самого 처음부터. начала, да, ты уже имеешь эту уверенность. 처음부터 자기 구원에 확신이 Да. 있는 거예요. Уверенность в своем спасении с самого начала ты уже имеешь. 데살로니가 전서 1장 1 Фессалоникийцам, 1 глава, 4절 5절입니다. 4-5 стихи. Зная избрание ваше, возлюбленные Богом братья, потому что наше благовествование у вас было не в слове только, но и в силе, и во Святом Духе, и со многим удостоверением, как вы сами знаете, каковы были мы для вас между вами. 큰 확신이라 그랬죠. 큰 확신. Большим удостоверением или многим 복음이 удостоверением. 말로만 너희에게 이른 것이 아니다. Благовествование у вас было не в слове только. 그 뭐 지식, То 이론이에요. есть не 지식, только 이론. знания, не только в виде теорий. 지식으로만 복음을 아는 사람들이 적지 않아요. Ведь немало людей, которые знают о благой вести в виде знаний только. 근데 큰 확신으로 되었다고 돼 Но 있잖아요. тут написано и со многим удостоверением. 그래서 처음부터 확신을 가지고 믿게 되는 То есть человек 겁니다. уже с самого начала, имея уверенность, верит. 그래서 지금 이제 정리해 보면은 Давайте тут заключение сделаем. 바울이 전한 복음은 하나님께로부터 직접 받은 것이다. Благую весть Евангелия, да, который Павел доносил, он лично принял от Бога. 헛되이 믿지 않았다면 그는 구원을 받을 수 있다는 거고. И если человек нечестно уверовал, он может спастись. 그럼 복음의 내용이 뭐예요? А суть благой вести в чем? 3절 4절입니다. 본문 3-4 15장. стихе, как написано, 15 главы 1 Коринфянам, 3-4 стихи. «Ибо я первоначально преподал вам, что и сам принял, то есть, что Христос умер за грехи наши по Писанию, и что Он погребен был, и что воскрес в третий день по Писанию». 자, 여기 보면은 И вот здесь, 예수 그리스도의 죽음과 부활을 얘기하고 있잖아요. здесь говорится о смерти Иисуса Христа, о воскресении Его. 이거는 구약 성경에 기록된 대로 우리 죄를 위해서 십자가에 돌아가셨다는 사실과
부활하셔서 우리를 의롭다 하셨다는 내용입니다. Как было написано по Писанию, то есть по Ветхому Завету, Иисус умер за грехи наши, и Он воскрес, да, чтобы Так. оправдать нас. 주님이 십자가에서 돌아가심으로써 우리의 죄를 영원히 속죄하셨습니다. Благодаря смерти Своей на кресте, да, Иисус навечно искупил нас от грехов. 그리고 부활하심으로써 우리를 의롭다고 하셨어요. И воскресением Своим Он оправдал нас. 그러니까 핵심은 Поэтому суть 죄 사함과 의롭다 – это 하심이에요. прощение грехов и в оправдании нашем. 죄 사함을 받았다면 Если получил прощение грехов, 의롭다 하심이 이루어집니다. значит, состоится и 하나님 праведность 앞에서. твоя перед Богом. 근데 우리 보통 복음 전할 때 죄 사함에 포커스를 맞춰서 많이 하는 경향이 Да, у 있어요. нас есть такая тенденция, когда благовествуем, мы говорим о грехе, да, мы часто акцент делаем на 그리고 прощении 의롭다 грехов. 하심에 대한 얘기를 И также, 생략하거나 안 하는 경우가 많거든요. но вот насчет оправдания, да, либо мы вкратце говорим, либо пропускаем. 근데 사실은 얘기해 주는 게 훨씬 더 Но 성경적이에요. фактически именно говорить нужно об этом, это будет по Библии. 죄 용서를 받았다고 하더라도 Даже если он получил прощение грехов, 그 누구예요, 저 Вот. 다윗의 아들 вот сын Давида, 누구죠? кто это? 압살롬. Авесолом, 압살롬이죠. да, который... 다윗이 오랜 기간 동안 압살롬을 멀리하고 나중에 압살롬을 용서는 했어요. Вот долгое время Давид да, был отделен от Авесолома и простил в итоге его, но 근데 아버지가 안 만나주잖아요. 압살롬을. отец так и не встречается с сыном, да? 안 만나주죠. 죄는 용서해줬는데 만나주진 않는 거예요. Смотрите, он 자격 주질 않는 простил его 거예요. грехи, да, но не встречается 그러니까 с сыном. То есть сын недостоин. 성질나니까 이렇게 밭에다 불질러 버리잖아요. И когда он разозлился, он там, ну, огонь там, пожар сделал на 그래서 поле. 아버지의 주의를 환기시키는 Это для 겁니다. того, чтобы привлечь внимание отца. 그래서 이제 아버지를 만나는 건데 И в итоге встречается с отцом. 보세요. Но вот смотри, 죄는 용서했지만 хоть и простил грехи, 의롭다 하심이 없다 그 말은 무슨 말이에요? но что означает? 이게 인정이 안 되면 무슨 소용이 있어요? Если нет праведности, если не признается праведность, тогда какой толк? 그래서 의롭다 하심이 중요한 거예요. Поэтому быть оправданным – это очень 이건 важный момент. 죄를 용서했고 Это говорит о том, что прощены грехи твои, 신분의 변화가 생긴 게 и 신분의 значит в 변화. твоем статусе произошли изменения. 쉽게 말하면 Простыми словами, 천국은 거룩하신 하나님이 계셔요. Царство Небесное – это небесное, где находится сам Святой Бог. 내가 죄 용서를 받았어요. Я получил прощение грехов, 그리고 나도 거룩하다고 인정을 받아야 돼요. 법적으로. и по закону я тоже должен быть признанным, что я тоже свят. 그래서 거룩하신 하나님과 함께 있기 위해서는 의롭다 하심이 반드시 필요한 А для 겁니다. того, чтобы находиться вместе со Святым Богом, непременно требуется твое оправдание, 그래서 что ты 죄 사함과 оправдан. 의롭다 하심이 있어야지 Поэтому 하나님과 함께 할 수 вместе с 있는 прощением 겁니다. грехов должно быть и оправдание, чтобы быть вместе с Богом. 이해되셨죠? Понятно, да? 그래서 성경은 죽음과 부활을 얘기하는 Поэтому 거예요. Библия говорит о смерти и о воскресении 그리고 непременно. 여기 이제 뭐 3장에 장사 지낸 바 되었다가 이렇게 돼 있잖아요. 장사 지낸 바 Как в 되었다가 3 стихе был, 4절에 в 4 и погребен был, да, вот эта фраза. 이게 우리 삶 속에서는 어떻게 눈에 보이게 표시가 되죠? 장사 지냈다. Вот что означает для нас это погребен был, да, для нас? 이게 굉장히 중요한 표현이에요, Потому что 사실은. очень важное выражение, не должно упускаться оно. 왜냐하면은 Почему? 장사가 되었기 때문에 죽었다는 것을 증거할 수 있는 거고. Потому что именно после погребения может свидетельствовать, да, что он воскрес из мертвых. 장사가 되었기 때문에 부활이 증거가 되는 거예요. Благодаря погребению, да, свидетельствуется и воскресение. 장사가 да. 중요하죠. Поэтому насколько важно эта 우리가 фраза 구원받으면 был погребен. Если мы получаем спасение, 그리스도인의 장례식이 있잖아요. 장사. вот когда у христиан тоже погребают, 언제예요? 언제? когда? 우리도 장사돼요. То есть мы тоже будем 구원받으면 погребены, если мы спасенные люди. 언제 И как- 장사됩니까? Когда будем погребены христиане? 그 있잖아요. 물속에 들어갈 때 침례. Это когда крещение. 로마서 6장에 보면 как 그리스도와 Римлян 함께 6. 죽었고 장사되었다는 Умерли вместе со Христом. 그 다음에 да, 부활한 и 거잖아요. потом совоскрес. 여기 장사 지낸 바 되었다 그럴 때 이게 물속에 들어가는 맞아. 것을 우리에게는 표현이 됩니다. 실제로 세례 때. Погребение, да, вот в своей жизни мы можем применить это при крещении, когда мы тоже. 자, 그래서 여기 내용은 어찌됐든 내용은 예수 그리스도의 죽음과 부활.
Итак, 죄사함과 содержание, 의롭다 оно 하심입니다. связано со смертью, воскресением, с прощением грехов и оправданием. 자, 사도행전 13장 Деяние 13 глава. 사도행전 13장 38절 39절 13 глава Деяний, 38-39 стихи. 13 глава, 38-39. Итак, да будет известно вам, мужи, братья, что ради Него возвещается вам прощение грехов, и во всем, в чем вы не могли оправдаться законом Моисеевым, оправдывается им своей верой. 여기 사도행전에서 이제 복음을 쭉 전했어요. 말씀을 전했어요. Описывается как благую весть, слово 여기 이제 проповедовали. 바울이 복음을 전하는데 Вот Павел проповедует тут, 회당에 들어가서 얘기할 и 때 когда он выступал в этом синагоге, 어디서부터 얘기해요? откуда он начинает говорить? 17절에 В 17 стихе. 우리 조상을 선택하시고 이렇게 돼 있죠. Он говорит, что Бог избрал отцов наших. 유대인들에게 하는 것이기 때문에 그들의 조상 아브라함부터 얘기를 하는 겁니다. Поскольку 지금. обращение идет к иудеям, он говорит здесь как раз об их отце веры Аврааме. 그 다음에 애굽에서 역사적인 얘기 쭉 하는 거예요. Потом, что было в Египте, это говорит чисто об исторических фактах. 그리고 나서 И потом уже 예수 그리스도에 대한 얘기를 마지막으로 в конце он 하잖아요. говорит уже об Иисусе Христе. 그러니까 형제들아 너희가 알 것은 이 예수를 힘입어서 우리가 죄사함을 너희에게 전한다. И поэтому он говорит, и так да будет известно вам, мужи-братья, что ради Него возвещается вам прощение грехов. 우리 죄가 용서됐다는 증거가 십자가에 달리신 예수 그리스도다 그 말이에요. Что вот доказательством прощения наших грехов является Иисус, распятый на кресте. 예수님의 피가 바로 죄 값으로 지불이 됐다는 И 얘기죠. именно кровью Иисуса Христа заплачены или все наши грехи, так ведь? 우리 편에서는 믿음이기 때문에 거저받는 С 거지만은 нашей стороны требуется только вера, мы все даром получаем все это. 하나님 편에서는 거저가 아니에요. Но с точки зрения, со стороны Бога это не было даром. 독생자의 피 흘리심을 통해서예요. Через жертву, да, через 죄값을 받으신 겁니다. пролитие единородного Сына люди получили прощение грехов. 근데 죄 사함으로 안 끝나죠. Но с прощением грехов не заканчивается, 의롭다 하심이 또 еще 있잖아요. требуется оправдание. 그러니까 요 두 가지가 반드시 복음에는 반드시 있어야 되는 Поэтому 요소들인데 вот эти непременные факторы, которые должны включаться в Евангелие, два факта вот эти. 우리뿐만 아니라 Но не только мы. 복음을 전한다고 하는 사람들의 그 얘기를 들어보면 Вот когда послушаешь людей, которые говорят, что они благовествуют, 죄 사함 쪽에 무게 중심이 실려 있고 вот они больше вес, да, они, значит, направляют на прощение грехов. 의롭다 하심을 가볍게 여기는 Но 경향이 있어요. про оправдание они легкомысленно, вот просто слегка затрагивают и все. 근데 Такая тенденция. 그렇지 않습니다. Но не так. 죄 사함과 의롭다 하심입니다. 여러분 이 두 개가 다 있는 Вот непременно 거예요. параллельно они идут, да, прощение грехов и оправдание. 저도 집회할 Я 때에 тоже, когда провожу семинар, 시간이 바쁘니까 поскольку во времени ограничен, 의롭다 하심 쪽에 많은 시간을 그 할애하지를 못해요. я не могу много времени уделить как раз на вопрос оправдания. 그냥 사흘 만에 부활하셨습니다. Просто на третий день воскрес, 이로 말미암아서 우리가 의롭게 и 되었습니다. через 의롭다 это 하심 воскресенье 얻었습니다. 뭐 мы получили 그냥 оправдание. 가볍게 언급하고 Мы оправданием, 넘어가지만 то есть краткая ссылка идет, напоминание и идем 그렇지만 дальше. 이 의롭다 하심이라는 것이 결코 뭐, 작은 것이 아니다는 Но на 거예요. самом деле это великая вещь оправдаться. 그래서 반드시 언급해줘야 되는 И непременно об 내용입니다. этом, да, нужно ссылаться, напоминать, говорить. 자, 그래서 복음이 있으면은 Если есть благая весть, 다른 복음도 있다고 성경이 말하잖아요. если есть Евангелие, Библия говорит о том, что есть иное еще Евангелие. 고린도 후서 11장 4절 기억하셔요? Вы помните 2 Коринфянам 11 глава 4 стих, 누가 가가지고 우리의 전파하지 아니한 예수를 전파한다. что 다른 예수를 проповедуют, 전파한다. иного Иисуса Христа проповедуют. 거기 보면 다른 예수, Иной Иисус, 다른 иное Евангелие, 다른 иного 복음. Духа, иное Евангелие. 이 위협이 항상 있는 거예요. Вот эта опасность всегда есть. 고린도후서 11장 4절 봅시다. Давайте откроем 2 Коринфянам 11:4. 2 Коринфянам 11 глава 4 стих. Читаем. Ибо Если если бы кто, придя, начал проповедовать другого Иисуса, которого мы не проповедовали, или если бы вы получили иного духа, которого не получили, или иное благовестие, которое не принимали, то вы были бы очень свидетелями тому.
여기 다른 예수, 다른 영, 다른 복음이니까 Другой Иисус, иной дух, иное благовестие. 이런 위험이 항상 있기 때문에 Поскольку эта опасность всегда сопровождает, 내가 믿는 바들을 혹은 내가 듣는 바들을 체크해 봐야 되는 거예요. поэтому стоит иногда проверять, во что я верую, что я слушаю. 그래서 그 디모데 성경에는 영들이 하나님께 속하였는가 시험해 보라 그랬잖아요. Поэтому в 1 Тимофею написано, испытывайте, от Бога ли эти дух или духи. 그리고 대표적으로 갈라디아 교회가 И вот один из примеров, церковь в Галатах, 유혹되잖아요. она 유혹. находилась под искушением, попала под соблазн, 다른 복음은 없다. а тут написано, иного благовестия нет. 어떤 사람들이 너희를 요란케 하려고 복음을 변하게 한다. Ну, кто-то вот действительно искажает Евангелие для того, чтобы ввести хаос в вас. 근데 천사일지라도 Но даже если эти ангелы 우리가 너희에게 전한 복음 위에 다른 것을 전하면 будут 저주를 받는다. благовествовать не то, о чем мы благовествуем, да будет им анафема. Будет им анафема. 무서운 Очень 경고입니다. грозное предупреждение. 갈라디아서 1장 7절 8절 보시면 Галатам, 1 глава, 7-8. 1장 7절 8절입니다. 1 глава, 7-8 стих. Галатам. Которое, впрочем, не иное, а только есть люди, смущающие вас и желающие превратить благовествование Христова. Но если бы даже мы или ангел с неба стал благовествовать вам не то, что мы благовествовали вам, да будет анафема. 그러니까 뭔가 복음 이외에 새로운 것들을 첨가하면 사람들이요 마음이 혹해가지고 따라간다고요. Кроме истинного благовестия, люди как бы что-то новое, да, привносят, да, людям становится любопытно, они следуют уже за этим. 근데 너희에게 전한 복음 이외에 다른 건 없다는 거예요. Но тут говорится, что нет иного благовестия, которое мы вам благовествовали. 복음은 유일한 것입니다. Благовестие – это уникальная вещь. 왜 Благовестие. 복음이 유일하냐? Почему Евангелие, оно уникальное? 예수님이 구세주이기 때문에 Потому что Иисус есть сам Спаситель. 예수님만 죽음에서 부활했기 И 때문이거든요. только Иисус один воскрес после смерти. 자, 그래서 유일한 복음입니다. Это единственное уникальное 그래서 благовестие. 다른 복음을 전하면 저주를 Будет 받는다. анафема, если будет проповедовать 이게 иное 사람으로 благовестие. 얘기하면 거짓 선지자, 거짓 Ну, 선생이에요. тоже привести примеры людей, лжепророков, 이게 лжеучителей. 외부에서 오는 경우도 있지만 안에서 일어나는 경우도 있습니다. Есть опасность, которая исходит извне, да, но бывает, что изнутри тоже эта опасность присутствует. 사도행전 20장에 보면은 Деяние 20 главу вспомните. 에베소 장로들 쭉 모아놓고 Когда он 얘기하잖아요. собрал пресвитеров или старейшин церкви Ефесии, Павел 너희 говорит, 중에서 어그러진 말 하는 사람이 일어날 줄을 내가 안다. 자기를 쫓게 하려고 어그러진 말 한다. я знаю, что среди вас есть, поднимутся люди, которые будут говорить превратные слова, чтобы люди последовали за вами. 주님을 따라가게 하는 것이 아니라 말씀 전하는 사람 자신을 따라가게 하기 위해서 어그러지는 말. Почему они говорят превратные слова? Чтобы люди не следовали за Господом, а за ними. 그런 사람들이 생긴다는 거예요. 내부적으로. Что изнутри вот такие люди возникнут. 그래서 내가 너희를 주와 И поэтому я 그리스도의 말씀에 부탁한다 이렇게 돼 предаю 있잖아요. вас, да, 사도행전 20장에 Господу 보면 и Слову, Деяние 20 главе. 주와 그리스도의 말씀에 부탁한다는 말이 무슨 И 말이겠어요? Слову Христа, да, я предаю вас, то есть посвящаю вас. Это что означает? 과연 예수님이 사도들이 복음 전할 때 그렇게 전했는가 말씀 찾아보라 그 То 말이에요. есть найдите 확인해 보라 그 слово, 말이에요. действительно ли Иисус и апостол вот так они благовествовали. Проверяйте, 그렇지 않다는 거죠. что, оказывается, этим не занимались. 그래서 그런 사람들이 생기는 겁니다. Это будут такие люди превратные. 밖에서도 들어올 수 있는 거예요. Извне, конечно, это само собой приходят они. 자, 그래서 유일한 복음, 성경에 계시된 복음은 유일한 복음이라는 겁니다. Благовестие, которое открыто нам через Писание, это единственное, уникальное. 그 복음을 믿어야 된다는 Нужно верить 내용이 нам, 그렇고요. по сути, только в это. 그리고 우리 Евангелие. 본문에 보면 이제 Также мы смотрим в основном тексте нашем. 부활의 증인들 이름이 쭉 Вот 나오잖아요. имена вот свидетелей воскресения, да, вот, тут перечисляются. 15장 5절에 В 보면은 15 главе 5 стихе. 게바에게 보이셨다. Он что явился в 베드로죠. Киеве, да, это Петр имеется в 그다음에 виду. 열두 제자, Потом 12 그다음에 ученикам. 500여 Затем 500 형제에게 일시에 братьям. Еще в 나타났다. одно время он явился. 그 중에 지금까지 태반이나 Да, из них 살아있다. большая часть до ныне живых. 어떤 이는 А некоторые 잠들었다. уже почили. 근데 그 후에 야고보에게 А потом 보이셨다. явился Иакову. 여기 야고보가 누구죠? Иаков, кто здесь? Какой Иаков? Братишка
예, 그렇죠. Иисуса. 예수님의 Иисуса Христа, 형제, брат, 마리아의 아들, сын Марии. 야고보 사도가 있기 때문에 제가 얘기하는 Почему 거예요. я говорю? 지금. Потому что еще ведь есть апостол Иаков, да? 그래서 우리 야고보서도 야고보 사도가 기록한 게 아니고 예수의 Книгу Иакова написал 동생입니다. не апостол Иаков, а именно брат Иисуса 물론 Христа. 그도 사도였습니다. Хотя тот тоже был апостол. 그리고 그 후에 모든 А 사도에게와 также уже всем 자, апостолам. 여기 보세요. Смотрите здесь. 그 후에 모든 사도죠. Всем апостолам также. 앞쪽에는 12제자 따로 구분했지요. Смотрите, вот до этого 12 учеников отдельно упоминается. 그러니까 12제자도 사도였고 그 외에도 사도들이 있었다는 얘기입니다. Значит, говорится о том, что эти 12 учеников тоже были апостолами. Помимо них еще были другие некоторые 사도 апостолы. 그러면은요 그냥 12사도만 자꾸 생각을 А 해요. то у нас стереотип, если апостол, только 12 그렇지 учеников 않아요. апостол. Нет, 당장 оказывается. 바울도 사도인데요. И Павел же был тут же апостолом. 그다음에 야고보도 사도인데요. И Иаков апостол считался. 그러니까 사도가 Поэтому 더 апостол 많아요. 12 이상 많이 있어요. больше 12. Их намного больше было. 자, 그래서 그거를 조금 뭐 알아두는 게 좋을 것 Это держите 같고. просто в голове. 그다음에 이제 자신에 대해서 얘기를 하는 Теперь 거예요. он говорит о себе, Павел. 항상 바울은 Вот всегда же Павел, 자기를 говоря о себе, 굉장히 낮추는 насколько 거예요. он смирял себя, уничижал буквально. 여기 보면은 И здесь мы читаем. 맨 나중에 А после всех уже 10달이 다 차지 않아서 태어난 자 같은 내게도 보이셨다. явился мне как некоему извергу, да, как недоношенному здесь имеется в виду. 뭔가 부족함이 있는 거잖아요. Значит, чего-то не хватало у него 자기를 всегда. 그렇게 표현해요. То есть он о себе вот так 9절에 говорит. 보면은 나는 사도 중에 지극히 작은 자라. 9. Я наименьший еще из апостолов. 그러니까 바울의 마음속에 항상 깊이 뿌리박고 있는 게 뭐예요? То есть всегда вот укоренилось что глубоко в сердце у 예수 Павла. 믿는 자들을 자기가 박해했다는 이 범죄에 대해서 마음에 깊이 각성을 하고 있는 Он всегда 거예요. вот осознавал, помнил о том, что когда-то он сильно гнал христиан. 비록 모르고 그랬지만은 Конечно, он по неведению это делал. 잘못은 Но 잘못이었고 если уж натворил, так натворил. 그게 얼마나 잘못된 것인가 바울이 예. 복음을 전하면서 더 깊이 И 깨닫는 проповедуя, да, 거거든요. Павел еще глубже осознавал, 그러니까 что он натворил. 자기를 높일 수가 없는 Поэтому он не 거예요. мог себя возвышать никак. 그 인생의 경험이 그렇고 Это жизненный опыт такой был у 또 него. 하나님이 특별하게 바울을 겸비케 하기 위해서 И также, 육체의 가시를 주었잖아요. чтобы сильно смирять Павла, Бог дал жало плоти 그 Павлу. 마음을 높일 틈이 없는 То есть ему 거예요. некогда было возвышать себя. 하나님의 보호하심을 그런 방식으로 받는 Вот таким 겁니다. образом Бог, да, хранит нас, да, защита Божья 왜? идет таким 계시를 образом. 받은 것이 지극히 потому 크므로 что 자고할까 чрезвычайные 하여 откровения 마음을 높일까 были у 싶어서 Павла. 주님이 그런 장치들을 마련해 둔 Как он 거잖아요. не возгордился, Бог вот такие приемы, то есть 항상- способы. 항상 그런 것들이 그러니까 우리가 잘못한 것들이 결국은 поэтому 우리를 보호하는 То, 수단이 что 될 수가 있어요. мы неправильно иногда поступаем, это своеобразно как бы средство защиты нашего. Посмотреть на Павла. 수요일에 우리가 베드로 얘기했잖아요. Вот в среду мы говорили о Петре. 닭이 두 번 울기 전에 네가 세 번 나를 Трижды 부인하리라. ты, да, ты отречешься от меня. 베드로가 복음 전하면 막 몇천 명씩 구원 받는 거예요. И когда Петр 순식간에. проповедовал, по несколько тысяч человек за одно мгновение получали спасение. 얼마나 마음이 Да. 높아질 수 Ой, как 있겠어요. он мог возгордиться тогда? 근데 Но 복음 전하고 когда он проповедовал, 아침에 눈 뜨기 전에 рано 꽃기요 утром 하고 닭이 우는 거예요. слышал пение петуха, 그러니까 닭은 가는 곳마다 다 있으니까 а петухов тогда 아침마다 везде 꽃기요 소리 было 듣는 полно, и 거예요. каждое утро он мог слышать эти пения петухов. 하나님이 베드로의 마음을 낮춰주시는 거예요. Тем 계속해서. самым постоянно Бог смирял сердце Петра. 그러니까 사도들이 겸손할 수 있었던 것이요. Вот почему апостолы могли быть тогда смиренными? 스스로 주의도 했지만 Конечно, они сами тоже были внимательны, 그들의 осторожничали. 연약함이라든가 너, 범죄라든가 혹은 서그리시니. 약점이라든가 이런 거를 통해서 끊임없이 그들을 Слабых 보호하신 сторон. 겁니다. 실제로 인도하시는 Да? 방식이에요. Вот таким образом Бог всегда их хранил, защищал это. Вот таким образом Бог вел их через их 그래서 недостатки. 우리도 И 마찬가지예요. поэтому мы тоже самое. 어떤 어려움이라든가 Если какая-то трудность у меня 어떤 есть, 약점이라든가 недостатки, 과거의 в прошлом 범죄라든가 뭐 согрешения были. 이런 것들이 Да, вот 항상 это- 나쁜 게 아니에요. Нельзя сказать, что это всегда только 평생 зло было, 검속히 하는 거예요. один негатив. 평소에
항상 주의하게 하는 거예요. Наоборот, они дают нам жить всегда бодрясь. 다윗이 얼마나 큰 죄를 지었어요. Давид, какой грех согрешил, царь 근데 Давид. 말년에 아비삭, Но 예쁜 в конце, 동료 когда 아비삭 ему 줬는데 привели 범하지 Ависагу, 않잖아요. да, вместе с ним они разделяли ложе, но Давид не согрешил, 왜 не 그랬을까요? коснулся ее. Почему? 바세바의 범죄가 Потому 그에게 что он помнил, 평생의 что 교훈이 됐던 натворил 거거든요. с этой Версавией. Это был урок на всю жизнь для него. 그래서 그런 죄에서 완전하게 승리한, 완전하게 그래서 우리가 극복한 나서서 다윗의 모습을 보여주신 거예요. 우리가 열왕기상에 보면은 1장에. А книги вот эти царств мы видим, как Павел, то есть как Давид действительно победил в этом противостоянии с грехом в итоге, в конце. 하나님의 은혜 때문에 자기가 이와 같이 사역을 했다는 것을 얘기합니다. 바울이. И Павел говорит, что благодатью Божией он есть то, что есть, вот так он служил. 자, 그래서 부활은 절대로 파기할 수 없는 분명한 역사적 사실이다. И вот это воскресенье ни в коем случае нельзя отрицать, это исторический факт. 역사적 사실입니다. Исторически это было 이건 действительно. 변경될 수가 없는 거예요. Невозможно изменить или поменять это. 자, 그다음에 이제 Затем 12절부터 с 12 стиха 19절까지. по 19 читаем. Если же о Христе проповедуется, что Он воскрес из мертвых, то как некоторые из вас говорят, что нет воскресения мертвых. Если нет воскресения мертвых, то и Христос не воскрес. А если Христос не воскрес, то и проповедь наша тщетна, тщетна и вера ваша. Притом мы оказались бы и лжесвидетелями о Боге, потому что свидетельствовали бы о Боге, что Он воскресил Христа, которого Он не воскрешал, если то есть мертвые не воскрешают. Ибо если мертвые не воскрешают, то и Христос не воскрес. А если Христос не воскрес, то вера ваша тщетна. Вы еще во грехах ваших, поэтому и умершие во Христе погибли. И если мы в этой только жизни надеемся на Христа, то мы несчастнее всех человеков. 여기 이제 고린도 전서를 기록한 목적 하나가 나오는데 Вот здесь мы видим одну из целей, зачем Павел написал эту 15 главу. 자, 고린도 교회 안에 부활을 부인하는 사람들이 있었던 Дело в 거예요. том, что в церкви Коринфян были люди, которые отрицали воскресение. 그 사람들에 대해서 И 지금 вот насчет них 반론을 얘기하는 Павел как 겁니다. бы дискутирует с 여기 ними. 분명하게 12절에 Вот явно тут в 12 стихе 예수님이 죽은 자 가운데서 살아났다고 전파가 되는데 вот проповедуется, да, что Иисус воскрес из мертвых. 어찌해서 죽은 자 가운데서 부활이 없다고 하느냐 그 말이에요. То если так, да, то как некоторые из вас говорят, что нет воскресения мертвых? 자, 부활을 안 받아들이는 То есть 거예요. не принимают этот факт воскресения 뭐 Христа. 사두개인의 영향을 받았는지 Видимо, под влиянием садукеев, 혹은 누구의 영향을 받았는지 либо не 모르지만 знаем под чьим влиянием, 부활을 안 받아들이니까 не принимали воскресение. 내세를 받아들이지 않는 것과 То есть 같아요. 이게. это равносильно тому, что они не признают, что есть будущий мир. 만약 죽은 자의 부활이 없으면 Если 13절에 13, если нет воскресения мертвых, 자, 요게 이제 이야기 전개의 키워드예요. Вот здесь как 만일 죽은 ключевое 자의 слово. 부활이 없다면 если нет воскресения мертвых, 그러면은 이 복음서가 쓰여질 이유가 없지요. тогда зачем нужно было писать вот эту Евангелие вообще о Христе? 그 다음에 500명 이상의 제자들이 보고 부활을 증거했어요. И ученики были свидетелем, да, как где-то 500 человек эти братья видели воскресшего 이건 Иисуса. 환상이 아니었다는 겁니다. Свидетели, что это не было каким-то видением, то, что увидели воскресшего. 사도 요한을 제외하고는 11 제자가 다 순교했잖아요. За исключением апостола Иоанна, все 11 учеников Иисуса Христа, они все умерли как мученики за веру. 부활이 없었다면 그건 불가능해요. Если бы не верили бы они в воскресенье, это невозможно было бы. 그리고 이제 예수님의 시체를 И вот когда тело Христа, 훔쳐갔다 제자들이 как бы ученики украли, вот такой 이제 намек 이렇게 был. 말하는 사람들이 있어요. Были 부활한 люди, 것이 아니고 시체를 которые 가져갔다. клеветали, говорят, что он не воскрес, просто украли его труп, тело. 시체를 훔쳐갔다면 А если бы украли тело, 부활했다고 말할 때 когда вот они говорили о воскресении, 예수님 시체 보여주면 되죠 뭐. ну должны были показать тогда это тело Христа и все. 제자들이 훔쳐갔다면 Если ученики украли,
부활했다는 이 말을 전파하기 위해서 목숨을 내걸진 않았을 Зачем бы они 거예요. отдавали жизнь, да, для благовестия о том, что Иисус воскрес? 자, 부활이 없다고 가정을 한번 해봅시다. Хорошо, представим, что воскресения нет. 죽은 자의 부활이 없다면 Если не было бы воскресения мертвых, 예수님은 부활하지 않았을 거예요. тогда Иисус бы не воскрес. 바울 사도와 사도 일꾼들이 전하는 메시지는 전부 다 거짓말이기 Тогда вот 때문에 то послание, которое 거예요. носили, да, Павел и еще другие ученики, это все было бы ложью. 바울의 말을 듣고 читой. 부활의 신앙을 가진 사람들도 다 헛된 믿음이죠. И тот, кто поверил в Евангелие о Христе от Павла, то есть у них вера была бы все тщетной тоже вся. 부활이 없다면 Если бы не было 죄 воскресения, 용서했다는 것도 거짓이에요. так было ложью, что Иисус простил наши грехи. 우리가 소망으로 구원을 얻었는데 Вот мы надеждой, да, получили спасение. 영생의 소망도 다 헛된 И 것이고 тогда и надежда на жизнь вечную была бы тоже 여기 тщетной. 성경에 있는 거 제일 불쌍한 사람이에요. И 세상 мы были 사람 бы самыми 중에서 несчастными всех в этом мире. 토요일 날 모처럼 쉬는 날인데 조금 수고다. 아침에 조금 늦지막히 일어나서 Выходной день, да, можно было бы 차 попозже 한잔하고 встать, 뭐 가고 чай 싶은 데도 попить, 가고 сходить в 뭐 нужные места, куда 멋진 ты 데도 가고 хочешь. 맛있는 데도 가고 뭐 이렇게 хорошие места, 살아야죠. 뭐 교회 왜 와요? пообедали где-нибудь. 부활이 없다면 Если бы не было воскресенья, ну же вот так же, да? Зачем ходить в церковь? 부활이 있으니까 그렇게 Но 안 하는 поскольку 거잖아요. есть воскресенье, мы так не делаем. 그리고 И 여기 지금 분명하게 19절에 в 보면은 15 стихе ясно написано, 그러면은 금생 지금 살고 있는 이 세상이 전부라는 거예요. то есть если только в этой жизни, да, то есть этот мир был бы всем и все, 하고 싶은 거 다 안 하고 사는 우리가 정말 불쌍한 사람들 тогда 아니겠느냐? мы бы самые несчастные люди, да, если бы жили, да, чем-то себя ограничивая. 그다음에 세례를 받을 필요도 없고 Не нужно тогда креститься, 복음 전할 필요도 없어요. не нужно благовествовать. 그냥 쾌락주의에 빠져서 Просто 살면 жить 되는 в 거예요. радости, наслаждениях и все. 그래서 예수님 그 유명한 책이 하나 있어요. Очень известная книга 프랭크 모리슨이라는 사람이 Фрэнка Моррисона. 부활이 거짓이다라는 것을 밝히기 위해서 연구를 하고 연구를 거듭했는데 То есть он там исследовал, да, чтобы доказать, что воскресенье – это ложь, вранье. 여러 가지 증거들을 다 분석해보고 Всякие свидетельства, которые были, он все это анализировал. 자기 의도하고 Да. 달리 И вот вопреки своему намерению 아, 예수의 부활이 역사적 Да. он 사실이구나 пришел к выводу, что воскресение Иисуса Христа – это был историческим фактом. 믿게 된 И 거예요. он сам поверил. 그래서 책을 한 권 썼는데 И таким образом написал книгу. 누가 돌을 옮겼는가? Кто Who moves the stone? 그래서 отвалил камень? Вот такая тема. 러시아 말로는 어떻게 번역이 Кто 됐는지 отвалил 모르겠는데 камень? 누가 돌을 Или 옮겼는가? передвинул, отвалил, как у нас в Библии. 그래서 부활이 틀림없는 사실이라는 것을 증거하는 책을 쓴 То 거죠. есть он написал книгу, которая четко доказывает воскресение Христа. 뭐 이 책은 조금 유명한 책이에요. Вообще, это известная книга. 뭐 혹시 기회가 닿으면 어려운 책 아니니까 이렇게 Несложная книга. 사지 말고 서점에 서서 이렇게 보고 Не надо 넘어가세요. покупать деньги, тратить, пойдите в магазин, перелистайте, и все будет понятно. 서점에 한 두 번 가면 다 읽어질 2 거예요. раза сходите, уже всю книгу прочитаете. 그 다음에 Затем, 부활의 순서도 있어요. также есть порядок воскресения, очередность. 20절부터 28절까지. 20 по 28 стихи. Но Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших. Ибо как смерть через человека, так через человека и воскресение мертвых. Как в Адаме все умирают, так во Христе все оживут. Каждый в своем порядке. Первенец Христос, потом Христовый, в пришествии Его. А затем конец, когда Он предаст царство Богу и Отцу, когда упразднит всякое начальство и всякую власть и силу. Ибо Ему надлежит царствовать, доколе не сложит всех врагов под ноги Свои. Последний же враг истребится смерть, потому что все покорил под ноги Его. Когда же сказано, что Ему все покорено, то ясно, что кроме того, который покорил Ему все, когда же все покорит Ему, тогда и сам Сын покорится покорившим все Ему, да будет Бог все во всем. 자, 20절에 В 보면은요. 20 стихе
그리스도가 첫 번째입니다. Первый – это Христос. 그리스도가 죽은 자 가운데서 다시 살아서 Христос воскрес из мертвых, 잠잠자들의 첫 열매가 является 되었다. первенцем, то есть первым плодом из умерших. 재밌는 기록이 하나가 있는데 Вот есть известная запись, интересная. 마태복음 27장에 보면은 От Матфея 27 главе, 예수님이 부활하실 때 когда Иисус воскрес, 일부 성도가 부활했다고 성경에 기록이 돼 있어요. написано, что какая-то часть святых воскресла. 보셨어요? Читали, да, этот момент? 마태복음 27장 보시면 Давайте, от Матфея 27 глава, 마태복음 27장 27 глава от Матфея. (50절) 50 또 стих, 52절 с 50 по 52. Иисус же опять, возопив громким голосом, испустил дух. И вот завеса в храме разодралась надвое, сверху донизу, и земля потряслась, и камни расселись, и гробы отверзлись, и многие тела усопших святых воскресли. 예수님 부활 후에 После воскресения Христа, 53절에 보면은 53 저희가 무덤에서 나왔다. вот эти вышли, они вышли из гробов. 그러니까 뭐야, 부활이 있었다는 거, 성도의 부활. То есть было также воскресение святых. 예수님 부활할 때에 Когда Иисус воскрес, 일부 성도의 부활이 실제로 있었던 겁니다. действительно это какая-то часть усопших святых воскресла. 그래서 부활의 생명을 받은 사람은 즉시 첫 열매가 되는데 То есть, кто принял вот этот плод до воскресения, они тоже становятся первенцем, первым плодом 단순하게 воскресения. 예수님만 부활했던 게 아니고 Не только один Иисус воскрес тогда. 구약 성도 중 일부도 같이 То есть, 부활했다는 какая-то 겁니다. часть святых из Ветхого Завета, они вместе с ним воскресли. 왜 이걸 기록해 Зачем это 놨을까? нужно было написать? 부활이 틀림없다는 것을 증거, 예수님의 부활이 곧 우리의 부활이 될 чтобы 거라는 것을 보여주기 위해서인데 Показать, что воскресение Иисуса Христа будет и нашим воскресением. Наше воскресение будет таким же. 이거 어떻게 이해해야 될까요? И как это нужно понимать? 글자 그대로 부활한 거예요. Буквально как есть. 근데 이거 애언돼 있어요. Но 애언돼 있어. тут еще есть как раз пророчество было. 레위기 23장 한번 봐보세요. Левит 23 глава, посмотрите. Левит 23 глава. 레위기 23장 10절에 보면은요. В 10 стихе. «Объяви сынам Израилевым и скажи им, когда придете в землю, которую я даю вам, и будете жать на ней жатву, то принесите первый сноп жатвы вашей к священнику». 여기 이제 초실절 얘기인데요. Это праздник стопов, да, говорится о празднике. 예수님이 첫 열매로 부활을 하셔요. Иисус как 그 действительно, 그림자입니다. как первый сноп, да, он воскрес. Это 근데 여기 прообраз. 보면은 И вот здесь 곡물의 첫 이삭만 있는 것이 이삭 한 단위죠. написано, что не просто тут сноп один. 그러니까 첫 이삭은 예수님인데 Первый колос – это Иисус 이렇게 Христос. 한 묶음은 А 뭐예요? когда свяжут эти все колоски, 여기 지금 마태복음 27장에서 как от Матфея 23 главе, 부활의 몸을 입은 성도들을 얘기하는 거예요. здесь говорится о святых, облегших воскресении. 그러니까 첫 이삭만 있는 게 아니라 첫 이삭 한 단위이기 때문에 예수님의 부활과 그 다음에 잠자던 성도들의 일부 성도들의 부활도 실제로 있었다는 겁니다. Поэтому не только один колос, но весь сноп жатвы говорит о том, что помимо Иисуса Христа действительно воскресли святые вместе с Ним. 레위기 23장 10절에 첫 이삭 한 단이라는 표현이 아니면 이게 이해가 좀 잘 안 되는 구절입니다. Да, если бы мы не читали то, что написано «первый сноп жатвы», мы бы так и не поняли содержание. 자, 그 다음에 이제 예수님이 첫 열매로 부활하시고 Итак, Иисус как первенец, как первый плод 그 воскрес. 다음에 성도의 부활이 있습니다. И есть еще воскресение святых, 그 다음에 악인들의 부활이 есть 있습니다. еще воскресение нечестивых. 그 시간의 차이는요, 성도의 부활과 악인의 부활의 시간 차이는 1000년이에요, И 1000년. 1000 лет есть между ними вот эта временная разница между воскресением святых и 자, нечестивых. 우리는 언제 부활합니까? А мы когда воскреснем? 우리 언제 부활해요? Когда мы воскреснем? 아,
교회 시대가 끝나고 Когда закончится время церкви, 예수님이 공중에 재림하실 때 когда Иисус придет в воздухе во второй раз, 우리는 부활의 몸을 입어요. И мы облечемся 공중에서 주를 만난다. воскресшее тело, да, и там мы встречаемся на воздухе с Иисусом. Встрети не 근데 будет. 7년 환란 중에서 Но также во время семилетней скорби 유대인 14만 4천이 구원을 받잖아요. вот 144 тысячи евреев получают спасение, да? 이 사람들은 언제 А 부활할까요? вот они когда воскреснут? 7년 환란 끝에 Это 지상 재림할 В 때에 конце, когда второе, то есть семилетней скорби, когда будет земное уже пришествие Иисуса Христа, 유대인 14만 4천의 부활이 있는 거예요. вот когда воскреснут вот эти 144 тысячи евреев, воскреснут они. 이해되셨죠? Понятно, да? 그 다음에 천년 왕국이 А затем 펼쳐지고 открывается тысячелетнее царство, 천년 왕국 끝에 и в конце тысячелетнего царства 거듭나지 않은 모든 사람들의 부활, 악인의 부활이 будет 있어요. 최후의 воскресение 심판. нечестивый, последний суд. То есть те, кто не родился свыше, вот, будет суд им. 우리가 그것도 조금 성경이 말한 대로 정확하게 할 필요가 Поэтому 있어요. четко вот, по очередности, как написано в Библии, нам нужно знать. 우리는 А мы, 예수님이 공중에 재림하실 때 когда Иисус на воздухе придет, в сретение Господу пойдем, 부활합니다. воскреснем. 그리고 그리스도의 심판대 앞에 섭니다. И потом предстанем перед судилищем 그래서 Христовым. 그리스도인들도 심판대 앞에 선다는 것. То есть помните о том, что христиане тоже будут судимы. 이거는 상 받기 위한, 영광 받기 правда. 위해서 구별하는 겁니다. Другой этот суд не Божий, а перед Христом для получения славы и награды. 그 다음에 이 땅에는 7년 환란이 펼쳐지는데 А на этой земле разворачивается семилетняя скорбь 유대인 великая 14만 4천이 구원을 받아요. для получения спасения 140 тысяч. 그러니까 요한계시록에서 성도라고 했을 때는 유대인을 얘기하는 겁니다. Поэтому, 유대인. когда в Откровении мы читаем о святых, здесь имеется в виду иудеи. 그리고 이 14만 4천은 전부 다 А эти 순교해요. 144 후 тысячи 3년 반에. во второй половине семилетней скорби не просто умирают, они умирают как мученики за веру. 그리고 나서 И после этого 지상 재림할 때 부활하는 거예요. они воскреснут, когда Иисус придет на землю уже. 그리고 이 땅에서는 천년 왕국이 펼쳐지는데 И войдут в тысячелетнее царство. 천년 왕국 끄트머리에 В конце тысячелетнего царства 마지막 악인들의 부활이 있고 последний суд над нечестивыми. 요한계시록 20장에 백보자 심판이 펼쳐지는 겁니다. И в 20 главе Откровения говорится суд перед Белым престолом. 별로 이렇게 우리가 집회 때 구체적으로 저 так 같은 경우는 잘 конкретно, 얘기를 안 в моем 하기 случае, 때문에 например, во 이런 время 순서도 семинара 정확하게 좀 Мы 알아두는 не 게 говорим, 좋아요. ну держите вот этот порядок в голове четко, чтобы была картина, что будет. 어찌됐든 교회 시대 7년 환란, Время 천년 церкви, 왕국 семилетняя скорбь, тысячелетнее 순서대로 царство. 역사가 Вот такая 펼쳐집니다. очередность, вот так по этой очередности разворачивается история. 자, 그래서 악인들의 부활과는 한 1000년 정도 시간 Поэтому 차이가 есть разница 있습니다. временная между этими воскресением святых и воскресением нечестивым 1000 лет будет. 자, 그 다음에 여기 이제 조금 여기서 어려운 구절이 Здесь 하나 немножко сложно для 있는데 понимания 여기서 стиха. 기억해야 될 거는요. Нет, тут что мы должны запомнить. 다른 거 괜찮은데 예수님이 첫 열매고 То, что Иисус это первенец из 그 умерших. 다음에 22절 다시 한번 22 읽어보죠. стих, давайте еще раз прочитаем. Как в Адаме все умирают, так во Христе все оживут. 자, 여기 아담 안에서 В Адаме 모든 사람이 죽었다. все умирают, 근데 그리스도 안에서는 а вот во Христе 모든 사람이 삶을 얻으리라. все оживут. 여기 Вот здесь. 구원받기 전에 우리의 영적인 위치는 아담 안에서입니다. Наше 아담 духовное 안에서. положение для получения спасения, оно было, то, что мы находились в Адаме. 근데 십자가의 피를 믿을 때에 Когда уверовали в кровь на кресте, 그리스도 안으로 옮겨지는 мы 겁니다. переходим в Иисуса Христа. 지금 우리는 영적으로는 그리스도 안에 И 있습니다. сейчас мы в духовном плане находимся во Христе Иисусе. 다른 말로 하면 그리스도와 연합이에요. Другими словами, объединились со Христом, соединились. 자, 그래서 여기 Поэтому, 아담 안에 있을 때 когда находились в Адаме, 이렇게 생각하면 돼요. нужно вот так думать. 아담이 선악과를 따먹을 때에 Вот когда Адам съел этот запретный плод, 나는 태어나지 않았지만 я же еще не родился, но 어디에 있어요? где находился также? 육체적으로는 아담의 허리춤에 То есть 있어요. физически находился в чресле Адама. 그리고 실제로는 А реально, 영적으로는 아담 안에 있기 때문에 поскольку в духовном плане мы находимся в Адаме, 아담이 선악과를 따먹을 때 когда Адам поэтому съел этот плод запретный, 나도 범죄한 я 거예요. тоже вместе с ним согрешил.
이해되셨습니까? Понятно, да? 왜 아담 안에 있으니까. Почему? Потому что в Адаме же находился. 그래서 아담의 범죄는 우리하고 무관한 게 아니에요. И поэтому нельзя сказать, что согрешение Адама не имеет к нам никакого 이 отношения. 비슷한 말이 히브리서에도 Вот 나오잖아요. схожие слова есть как раз евреям. 레위에 대한 얘기할 때도 Когда речь идет о левитах. 거기 한번 봐볼까요? Давайте посмотрим. 히브리서에 보면은 Евреям. 히브리서 7장 7 глава. Куджери. 7장 9절에 9 стих. Читаем. И Так сказать, сам Левий, принимающий десятину в лице Авраама, дал десятину. 자, 레위는 아브라함의 증손자입니다. Леви – это правнук Авраама. 자, 근데 멜기세덱을 만났을 때는 Но когда Авраам встретился с Мелхиседеком, 레위는 태어나지도 않았어요. Леви тогда еще не родился даже. 야곱도 태어나지도 И 않았어요. Яков тогда не родился. 그때 만났을 И 때에 когда они встретились, 멜기세덱에게 10분의 1을 드렸다 그랬죠. десятину, да, он Авраам отдал Мелхиседеку. 근데 그거를 하나님이 어떻게 인정을 Но как 해주셔요? Бог это воспринимает? 레위도 드린 걸로 인정한다 그랬죠. Что и Леви как бы тоже принес ему. 아브라함으로 말미암아서 10분의 1을 바쳤다고 할 수 있다. Что через Авраама можно сказать, что он тоже принес 그 десятину. 이유가 뭐예요? А на каком 10절에 основании? 보면은 В 10 стихе 읽어봅시다. читаем. Ибо он был еще в чреслах отца, когда Мелхиседек встретил его. 아브라함이 바칠 때 레위는 아담 허리춤에 있었기 때문에 레위도 바쳤다고 하나님이 인정을 해 주신다 그 То 말이에요. есть, когда Авраам приносил десятину, да, Левий находился в чреслах Авраама, поэтому воспринимает, что как бы и Левий принес 이거 десятину. 따질 필요가 없는 문제예요. Тут не надо даже разбираться глубоко. 하나님이 어떻게 받아주시느냐를 설명을 한 거잖아요. Тут же объясняется, как Бог воспринимает, принимает, да, нас. 그래서 아담이 선악과 따먹을 때 나도 아담의 허리에서 같이 따먹은 거예요. Поэтому, когда Авраам съел этот запретный плод, я же находился в чреслах Авраама, тоже, значит, соучаствовал в этом согрешении. 이해되셨죠? Понятно, да? 이해 안 되셨습니까? Не так понятно. 생각해 보세요. Давайте поразмышляем. 성경에 그런 원리들이 적용이 되고 있습니다. Применяются вот такие принципы как раз. 자, 그래서 십자가를 믿을 때는 예수 그리스도 아니다. Итак, когда мы уверовали в Иисуса Христа, то 아담, есть крест 그럼 아담 안에서를 가장 잘 설명하는 성경이 뭘까요? в Иисусе Христе. А вот какое местописание Библии лучше всех объясняет, что мы были в Адаме? 아담 안에서를 잘 설명하는 성경이 очень. 전도서예요. Это как раз 네, 전도서. книга Екклесиаста. 뭐라고 돼 있어요? Там что написано? 헛되고 헛되며 헛되고 헛되니 모든 것이 헛되도다. суета, все суета. 구원받기 전에 우리가 아담 안에 있을 때 행한 것들은 다 헛된 То 것들이에요. есть до получения спасения, находясь в Адаме, у нас все было суетой. Что 돈이라든가 권력이라든가 명예라든가 деньги, 지식이라든가 власть, 다 знания. 내세하고 관계없는 Не имели никакого 것들이에요. 이 땅에 отношения 사는 동안 필요한 с 것들이에요. будущим миром, да, они все были необходимы только для жизни на этой 그래서 земле. 헛되고 결국은 없어지는 것들이니까 В итоге 헛되고 они все 헛되며 исчезнут. 다 Поэтому 헛되다고 얘기하잖아요. сказано, что все суета, суета, сует. 그러면은 тогда 복된 게 뭐예요? 복된 Что же 거. является благословенным? 전도서 끄트머리에 답이 나와 있잖아요. Ответ как раз Экклезиасте конце. 모든 것을 다 들었으니까 Все это услышал, 사람의 도리는 하나님을 경외하는 것이다. и поэтому у человека есть обязанность это бояться Бога, 그 중에서도 예수 그리스도를 믿는 걸 얘기하는 거예요. и среди всего этого как раз уверовать в Иисуса 그 Христа. 속에 들어갈 때에 Когда входим во все это, 그리스도 아니죠? уже в Иисусе Христе 그러니까 мы 우리는 전도서를 이렇게 써야 돼요. оказываемся. Поэтому книгу 예수 그리스도 Екклезиаста, 안에 있는 사람은 거꾸로 써야 되는 거예요. кто во Христе Иисусе, они даже наоборот тогда писали. 복되고 복되며 복되고 복되니 모든 것이 복되도다. Благословен или благословен, все благословенно, либо блажен. 이게 예수 안에 있는 А 사람이에요. вот это все касается людей, находящихся в Иисусе Христе. 이해되셨어요? Надеюсь, вы поняли, да? 다윗의 범죄도 귀하게 쓰잖아요, 하나님이. Конечно, Бог вот 다윗을 это, 겸비하게 만드는 데 да, 쓰잖아요. также согрешение Давида, то, что он натворил, да, Бог также использует все это для того, чтобы смирить Давида. 우리의 Потом. Вот 약점이라든가 наши все недостатки, 혹은 우리의 либо 범죄라든가 даже согрешение наше, 무엇이 있어도 что бы ни было, 그
모든 것이 복된 쪽으로 Все это 움직이는 거예요. движется в сторону того, чтобы потом превратиться в благословение. 우리에게 필요한 것이고 유익한 것으로 И 바꿔주시는 получается, 겁니다. все это нам нужно и все полезно. 그래서 아담 안에서라는 표현하고 그리스도 안에서라는 이 두 표현이 있다는 것을 아시는 게 좋을 것 Поэтому 같습니다. помните об этом 22 стихе, что в Адаме кто-то находится, а кто-то во Христе. 그래서 결국 여기 이야기 쭉 읽어보면 나중에는 사망조차도 이제 멸하는 거예요. 없어지는 거예요. Но потом, если даже читаем, мы узнаем, что даже смерть исчезает. 자, 그 다음에 28절에 В 보면은 28 стихе. 만물을 저에게 복종하게 하신 Когда же 때에는 все покорит ему, 만물을 복종하게 할 때가 언제예요? это когда же будет, когда все покорит ему? 만물이 주님께 복종할 때 Когда все покорится Господу. 천년 왕국이에요. Это 천년 тысячелетнем 왕국. царстве. 이건 천년 왕국 때 이와 같은 일이 Вот 벌어지는 это будет 겁니다. происходить как раз в тысячелетнем царстве. 그렇게 하고 오늘은 여기까지 하는데 29절만 해결하고 끝냅시다. Давайте 29 разберем, и на этом все сегодня. 29절 같이 한번 Читаем, 읽어볼까? 29. Иначе что делают крестящиеся для мертвых? Если мертвые совсем не воскресают, то для чего и крестятся для мертвых? 여기 29절에 В 29 стихе 어렵잖아요. сложновато сразу понять, да? 그죠? 죽은 자들이 도무지 다시 살지 못하면 부활이 없다면 그 말이죠. Если мертвый совсем не воскресает, то есть если нет воскресения, 그 다음에 죽은 자를 위해서 세례받는 자들이 무엇을 하겠느냐? то для чего и креститься для мертвых? 죽은 자들을 위해서 세례를 받는 자 이게 무슨 말이에요? Что означает креститься для мертвых? 뭐 여기는요 성경 중에서도 Вот это место как раз среди из всех местописаний. 견해가 너무 다양한 Вызвало очень много 구절이에요. мнений, разных мнений. Вот это 뭐, из-за этого 이거 стиха. 가지고요 이건 이런 말이다 저런 말이다 온갖 변론이 다 Каких только 나오거든요. диспутов, да, обсуждений не было на основе этого стиха. 근데 첫 번째 해결책은요 Но первый способ решения, 글자 그대로 이해를 해요. когда понимать, нам нужно буквально как есть. 죽은 자들이 부활이 없다면은 Если нет воскресения, 죽은 자들을 위해서 세례를 받는 자들이 있다는 거예요. тогда есть крещение для мертвых. 무슨 얘기냐면 То есть смотрите, о чем речь. 처음 교회가 시작했을 때에 В самом начале становления ранних церквей 살아있는 사람이 живые, 죽은 사람들을 대신해서 세례를 받는다 그 말이에요. а вместо мертвых крестились. 요게 글자 그대로 이해하면 그런 말이 돼요. Поэтому если буквально так читать, приходим к такому выводу. 그런 일이 실제로 처음에 교회에 있었느냐 없었느냐 확인할 길이 없어요. Уже невозможно проверить в начале становления церкви, было такое или нет, чтобы живые 근데 крестились для 글자 мертвых. 그대로 이해하면은 그렇게 이해가 Но 되고 если буквально будем читать, и вот так понимаем, 훗날 시간이 지나서 уже потом со временем 아주 소수의 이단들이 죽은 사람을 위해서 실제로 산 사람이 세례를 받는 그런 교리를 가진 집단도 나타났어요. и были потом еретические какие-то вот группы, которые так и верили, что есть крещение для мертвых. 글자 그대로 그냥 진짜 죽은 자들을 위해서 세례를 받는 그런 성경과 다른 가르침이 일부 있었다. То есть были какие-то какая-то часть, которая отличается от Библии, часть от Библии, 그런데 이제 보다 성경적인 해석은 но на самом деле вот более библейское какое-то толкование 이렇게 하면 돼요. нужно вот так. 만일 죽은 자들이 도무지 다시 살지 못하면 다음에 Если мертвый совсем не воскресает, и после этого, 그리스도 안에서 그 죽은 자들을 위하여 то для чего и во Христе Иисусе крестится для 세례를 мертвых? 받는다 그러면 돼요. Крестится для мертвых. Вот ставите это 왜냐면 во 우리가- Христе Иисусе. 우리가 세례 받을 때 그리스도 안에서 죽었다가 살아나는 거니까요. Когда мы крестимся, да, мы тоже умираем во Христе Иисусе, потом 그래서 воскресаем. 여기 죽은 자들 두 번째 죽은 자들은 Вот на втором конце вот это для мертвых, мертвые. 영혼이 죽었다는 얘기라는 겁니다. Здесь 영혼이 говорится, 죽었다. у кого дух мертвый. 그런데 아니, живые 세례를 영혼이 통해서 다시 살아났다는 얘기를 하고 있는 거예요. Но через крещение они воскресают. 그래서 이해하기 쉽게 하려면은 Чтобы полегче понять этот 뭐 стих. 십자가 안에서라든가 뭐 리버 이런 표현 그리스티, 그리스도 안에서라든가 와 그리스티, 와 그걸 그리스티. 중간에 이렇게 좀 삽입을 해서 그리스티. 기록을 해두면 그 말이 좀 이해가 될 거예요. Вставляйте вот это слово, тогда будет понятно. Для мертвых во 그래서 Христе. 이거를 어떻게 이해해도 상관은 없어요. Ну, в принципе, нет такой принципиальной 저는 딱 разницы. 두 가지 이해만 들었는데요. Я только слышал вот два трактовки, две 요 두 трактовки. 가지가 가장 가능한 И 견해예요. я думаю, они самые оптимальные, самые
물론 우리는 공식적으로 두 번째 견해를 우리 선교회 전체의 대표적인 견해로 Но наша 받아들입니다. миссия, она официально принимает второе мнение. 그래서 예를 들면은 Например, 너희 죽은 자들을 죽은 자들에게 장사하도록 하라는 말 있잖아요. вот вы мертвые, да, как бы погребаете. 그리고 나를 쫓으라 그럴 때 И когда следуйте за мной, ну там вот сюжет как раз, когда Иисус говорит, что 부모가 мертвый погребает 부모가 мертвых. 죽었으니까 내가 장사를 지내고 쫓게 하여 주소서 예수님한테 부탁하니까 Ну, когда один человек сказал, вот родители умерли, дай мне пойти сначала погребать, ну, 너희 хоронить их. 죽은 자들을 А Иисус 장사하고 сказал, пусть мертвые погребают мертвых. 그래서 자, 죽은 자가 어떻게 장사를 А 해요? как мертвые могут погребать? 거기서 죽은 자들이 그러니까 첫 번 너희 죽은 자들은 실제 육체로 죽은 자들을 장사를 하는데 Мертвые, да, это те, которые действительно физически умерли, их надо погребать. 살아있는 사람이 장례를 지내야 되는데 По идее, живые должны погребать. 죽은 자들이 장사한다면 영적으로 죽은 자들 구원받지 않은 자들에게 장사는 맡겨라 그 말이잖아요. Ну, Иисус 지금. имел в 그리고 виду, 너는 나를 конечно, 쫓으라 그 которые в 말이거든요. духовном плане мертвые, вот они пусть занимаются погребением, а ты следуй за мной. 그래서 그런 표현이 성경에 있기 때문에 Поскольку есть такие выражения в Библии, 여기 고린도전서 29장도 также 1 Коринфян 29, 죽은 자를 위하여 세례를 한다 그래서 그리스도 안에서 죽은 자를 위하여 세례를 받는다 이렇게 이해하면 될 것 같아요. 그리스도 в 안에서 29 стихе. Еще раз, пастор, скажите, я пропустил. 그래요. 죽은 자들을 위해서 세례 받는다 그럴 때 그 죽은 자들 앞에다가 그리스도 안에서 죽은 자들 И креститься для мертвых, значит, перед креститься напишите во Христе Иисусе, когда крестится для мертвых. 왜냐하면 우리가 그리스도와 함께 죽었기 때문에 Почему? Потому что мы вместе умерли со Христом. 어찌됐든 뭐 이해 여기저 어려워서 이해 안 해도 상관없어요. Ну, это сложно, на самом деле, стих сложный, да, и поэтому если до конца не поймем, 아주 проблемы 단순하게 нет. 얘기하면 Если очень просто сказать, 부활이 없다면 если нет воскресения, 왜 세례를 받느냐 그 зачем 말이에요. креститься тогда? 왜? 세례는 우리가 그리스도와 함께 죽었다. Почему? Потому что крещение показывает, что мы вместе со Христом 그리고 그리스도와 함께 умерли, 부활했다는 걸 да, и 얘기하잖아요. вместе уже воскресли с Ним. Вот что 부활이 такое 없다면 굳이 крещение. 우리가 А если 세례를 нет 받을 필요가 없지 воскресения, зачем 않겠느냐. мне креститься? 그 말입니다 지금. Вот о чем речь. Вот 자, зачем же так 그 сложно? 의미 몰라도 별 상관은 없어요. 근데 Ну, сильно не переживайте, если до конца не 정확하게 поняли. 하기 위해서 제가 좀 Ну, 얘기를 просто 했고. чтобы, если кто хочет точнее понять, я 자, сказала. 그 다음에 여기 33절 2절에 보면은 И здесь в 32 стихе, 내일 죽을 터이니 먹고 마시자 하리라. ну, если будем станем есть и пить, ибо завтра умрем. 자, 이게 무슨 말이에요? Это о чем говорит? 요거를 요즘 말로 하면 피그 컬처라고 그러죠. 피그 컬처. На сегодняшний день это как бы свинская культура, 요즘 да, как свиньи. 좋은 말은 아니지만 Конечно, 뭐냐면 нехороший смысл. 죽으면 끝나는데 뭐 Но смерти все равно все закончится. 살아있는 동안에 한바탕 멋지게 재미있게 즐겁게 살자고 말이에요. Нагуляться 이게 вдоволь, наесться, напиться. 이게 우리 시대의 철학이에요. Это же философия современная. 이거를 우리 시대의 그 문화를 가르쳐서요. Говорится о культуре нашей 학자들이 жизни. 정리하기를 И вот как раз 피그 컬처라고 영어로 그렇게 표현하는데 специалисты сказали, что это культура, ну, свинская культура. Pig culture. 하여튼 내일 죽을 터이니 먹고 마시자. 세상 사람들은 이렇게 살아요 Мирские 그냥. люди так и живут, все равно завтра 그러니까 умрем. 뭐 유튜브 보면 알잖아요. По Ютубу вы видите, да? 뭐 그냥 어디 레스토랑이 맛있고 어디가 맛있고 такой 어떤 레스토랑, 음식이 맛있고 такой 아주 온갖 거 рекламируется. 다 나오잖아요. Вот туда ходите. 그 사람들이 추구하는 거는 뭐예요? Эти люди что преследуют? 살아있는 동안에 맛있는 거 먹고 살자 그 Это значит, 말이잖아요. пока мы живы, будем наедаться. 인생의 목적이 어디에 있는지 방향을 잃어버리면 그렇게 되는 거예요. Ну, когда человек теряет направление жизни, не знает, для чего он живет, то так и живут. 그리고 여기 이제 뭐 여기 유명한 말이 하나가 있는데 Когда есть еще известные слова, то 31절에 в 보면은 31 стихе «Я каждый 나는 день, 날마다 죽노라 그래서 나는 날마다 죽노라. каждый день умираю». 이게 무슨 말이에요? 나는 날마다 Что он имел в 죽노라. виду, что он каждый день умирает? Каждый день. 복음을 전하기 위해서 Для благовестия. 날마다 목숨을 걸고 복음을 전하고 있다는 얘기입니다. Это 정확하게 означает, что, 얘기하면. точнее сказать, что он благовествует, всегда рискуя своей жизнью, да, он благовествует каждый день. 왜냐하면은 Почему?
바울이 만나는 세상에서는요. В мире, с которым встретился Павел, 자기의 안전을 보장받지 못했거든요. 사람들에게서. люди не могли гарантировать его 그래서 원뜻은 원래 뜻은 безопасность. 하여튼 Поэтому основной смысл такой. 복음을 위해서 목숨을 내놓고 살았다는 То 얘기입니다. есть он рисковал 날마다. свою жизнь каждый день для благовестия. 근데 우리도 마찬가지. 근데 우리 적용은 할 수 Мы 있어요. можем это тоже применить к себе. 날마다 우리가 어려움 겪으면서요. Каждый день испытываем трудности. 자기를 죽이고 살잖아요. Себя умерщвляем каждый день и живем. 고난 때문에 어려움 из-за 때문에 трудностей, из-за 혹은 скорбей, 어떤 관계 속에서 Из-за каких-то человеческих взаимоотношений. 넓은 의미에서는 거기다가도 적용을 할 수가 В 있습니다. широком смысле можно применить и эту фразу 예, сюда. 오늘은 그런 정도 하고 나머지는 다음 시간에 봅시다. Ну, остальное будем в следующий раз разбирать. 어려운 것 없으시죠? Ну, что-то сложного такого не 찬찬히 было. 읽어보면 그 다 이해되는 말이에요. 쉽게. Да, если уже внимательно читать, мы все уже понимаем. 다음 Не так 시간에는 35절부터 С 합시다. 35 стиха в следующий раз будем. С 35. 갑시다. 질문 있으신가요? Вопросы, может быть, есть. 예, 없으면은 같이 Пока если нет, 기도하겠습니다. давайте. 식사하시고 질문하셔도 После 괜찮습니다. трапезы можете задавать вопросы после. 예, 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 저희가 주님의 말씀을 올바로 이해하고 순종하는 삶을 살아가도록 일깨워 주시옵소서. Дай нам, Господь, каждый раз бодрствовать, правильно понимать Слово Твое Божие и жить, соблюдая это Слово. 저희를 통해서 한 사람이라도 더 구원 얻을 수 있도록 은혜 베풀어 Дай благодать, 주시옵소서. Господь, используй нас, чтобы через нас еще одна душа получила спасение. 우리를 구속하시고 И во имя 부활하신 주 искупившего нас 예수님 и 이름으로 воскресшего Господа 기도드립니다. Иисуса возносим эту молитву. 아멘. Аминь.